Suci putra Patra Surupam Rupam Tasya Kraja Muri Purim Matsurim Kushtu Adhitim Radha Kunda Magiliveram Aho Radhika Omarvasam Pratuj Pratit Kripaya Sri Guru Tam Natosmi Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Tadale Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Nama Anandalila Maya Grahaya He Mabadivyascha Visundaraya Tasmai Mahapremarasapradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Bhaktya Vihir Smarha Smurli Manohara Radhikaras Kamama Kripanithi So Priya Charna Kinkurim Kuru Tvaivasmi Tvaivasmi Najivami Tvayavana Iti Vikyaya Devi Tam Nayama Charanantikam. First of all, I offer my Sastangdandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands and thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmatiya Paramaradhatam Guru Pada Padma. Nitilila Pravishta Om Vishnupada Ashtotarasata Sri Rupanuga Acharivarya Shila Bhakti Vedanta Narayan Госвами Maharaj. Прежде всего я предлагаю свой Шаштандандават Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя. Нитилила Правишты Ом Вишнупада Штотарашата Шри Рупануга Чаривари Шилы Бхакти Веданты Нарайна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev, to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шрилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis, Panchakalpatarubhas. В завершение я кланяюсь всем Вайшнам и Вайшнави. Гурудева ки! Гуру
by the causeless mercy of Sri Guru and Gauranga, today we are most blessed, most fortunate to be able to observe this holy Tithi, this most auspicious moment of Sri Krishna Janmashtami, Sri Krishna Janmashtami ki! По беспричинной милости Шри Гуру Гауранги мы с вами несказанно удачливы сегодня, что у нас есть эта удивительная возможность праздновать этот трансцендентный праздник, день рождения Шри Кришны, Кришна Джанмаштами. In Bhagavad Gita, Sri Krishna has said, Janma karma chame dibhyam evam yo veti tatvataha chaktvadeham puna janma neti mam eti sorajuna. Bhagavad Gita, Sri Krishna сказал, For one who realizes the transcendental nature of my janma, my birth, and karma, that means lila, pastimes, then that person, upon giving up this body, they don't take birth again in this material world. But Krishna says, they come to me. Krishna объясняет в Бхагавад-гите, что тому, кто осознает трансцендентную природу моей джанмы, то есть моего явления, и также моих трансцендентных лил, тому не придется снова возвращаться в материальный мир, завершив, расставшись с этой плотью. Он придет ко мне. But this verse has another meaning. Но у этого стиха есть дополнительный смысл. Чактвардейхам пуна джанма на. No. Not upon giving up his body does he come to me, but as soon as he realizes the transcendental nature of my birth and activities, then he comes to me, there and then. Более глубокая трактовка этого стиха, что этой личности, осознавшей трансцендентную природу моего явления и моих деяний, не придется ждать конца жизни для того, чтобы прийти ко мне. Как только он осознает это, он сможет сразу быть со мной. It's quite astonishing. Это потрясающе. You don't have to wait until you die to find out whether Krishna and his abode exist. Вам не придется ждать конца жизни для того, чтобы познать Кришну и его обитель, узнать, действительно ли они существуют. Bhakta mam abhijanati. Krishna said, you can know me by bhakti. And knowing me by bhakti, jnatam drastam, you can see me. Кришна объясняет, что меня можно познать посредством бхакти, и посредством бхакти можно узреть меня. And you can come to me и быть со мной. In your very beautiful spiritual eternal form. Кришна объясняет, что любой может присоединиться к нему, оказавшись в своей прекрасной трансцендентной духовной форме. Srila Shukadev Goswami Pad has said, Anugrahaya Bhaktanam manasam dayam asritaha bhajati tadashi krido yasrutva tatparo bhavet. Why does Sri Krishna appear in this world in his human-like form? Шукадев Госвами объясняет, почему Кришна приходит в этот мир в своей человекоподобной форме. He comes to show his mercy to the bhaktas, anugrahaya bhaktana. Кришна приходит явить свою милость своим преданным. So who are those bhaktas, those devotees? А кто эти преданные? It means his eternal associates from Goloka Vrindavan who appear in this world before him, or he comes and he gives mercy to them. То есть ануграхая бхактанам, каким преданным? Тем его вечным спутникам с Голоки Вриндаваны, которые приходят принять участие в его прокат проявленных лилах на земле. Он приходит доставить им удовольствие в первую очередь. How is that? Каким образом? Как это понять? In the spiritual world, Gopavesha Venukara Navakeshanatabara, Krishna is eternally Kishore. В духовном мире Кришна является вечным пастушком. So there in the spiritual world, there's no Janma Lila.
There's no word pastime there. Во прокатлилах. That is in the прокатлила here. В духовном мире нет джанмалилы, там нет рождения Кришны. Эта лила происходит только тут, на земле, в проявленных лилах. There's no lila in the spiritual world of the Brajagopis' marriages being arranged to other gopas, and they have to leave their mother's home and go to live with their in-laws. Также в духовном мире. They're already eternally at their in-laws. В духовном мире свадьбы гопи с другими пастухами не происходят. То есть там у них просто как будто бы воспоминания об этой свадьбе, но они уже вечно живут там в домах своих родственников, свекрови, свекров. In the spiritual world, in the Nityalila, there is no asura bad lila, Krishna killing demons. В духовном мире нет асура бад лилы, Кришна не убивает там демонов. And there's no gamana gaman lila, that means Akrura coming and taking Krishna away to Mathura and Dwarka for many years, but then Krishna comes back, and after long separation, there's a most ecstatic, loving meeting with Krishna. Также в духовном мире нет гамана гаман лилы. Там Акрура не приезжает во Вриндаван, не увозит оттуда Кришну. Там не проходят долгие годы в разлуке с ним, и в Браджавасе там не страдает так, ожидая его возвращения. So, Sudhavat Krishna Chandraha. Krishna is like a chef. Krishna подобен лучшему повару, он шеф. Just as the chef, step by step, he heats the water, he adds the vegetables, he adds the spices and makes a very delicious soup. So in the same way, there is from Krishna's birth to Gopi's weddings to Krishna leaving, killing demons, leaving Vrindavan, and coming back again. Krishna, like a chef, gives so many ingredients one after another, and everyone can taste the delicious rasa. Подобно тому, как профессиональный шеф-повар очень мастерски может составить меню и потом приготовить все эти изысканные блюда, и он четко подбирает все ингредиенты, он кладет их в определенной последовательности, добавляет специи, которые принесут изысканный вкус к этим блюдам, и потом он сервирует. Вот Кришна аналогичным образом выстраивает свои прокат лилы на земле, свои проявленные лилы со всеми там вот этими событиями, таким образом, чтобы создать неповторимый вкус трансцендентной расы для всех своих преданных. Что это создает катху, которую потом они будут вечно рассказывать друг другу. If a golden ring with diamonds is placed on a dark blue velvet cushion, then it shines more beautifully. So in the same way, even Krishna's lilas from there, which he's performing here, which take place within the darkness of this material universe, here they look more astonishing and more beautiful. То есть золотое кольцо с бриллиантом будет очень выгодно выглядеть на фоне там темно-синего вельвета такой. Ну, бархата. И аналогичным образом лилы Кришны, они сияют на фоне вот этой материальной природы нашего мира. So, anugrahaya bhaktanam, why does he come here? Почему он приходит сюда? To give all these types of mercy to his eternal associates. They're one type of bhakta. То явить вот эти разные виды милости своим вечным спутникам с этой категории его бхакт преданных. Some persons have been performing sadhana for many lifetimes, and when they attain their perfection, then they take birth in Bauma Vrindavan, Vrindavan on earth, and entered Krishna's lila for the first time. So he's coming anugrahaya bhaktanam for those devotees. А некоторые преданные в течение долгих жизней усердно совершали садхану и наконец-то достигли совершенства, и они воплотились в лилах Кришны, в Бома Вриндаване, его прокат лилах, впервые присоединяются к его, к нему в лилах, и Кришна являет особенную милость. And then, after Krishna's performed his pastimes, after Krishna's performed his pastimes in this world, after that,
All the great Vaishnavas, sages and rishis, they're constantly speaking his glories. И после того, как Кришна завершает свои лилы на земле, риши, бхакты, его чистые преданные непрестанно, постоянно продолжают повествовать о его лилах. And when ordinary people like us, when we hear them, then bhakti for Krishna appears in our heart. И когда обычные люди, подобные нам, слышат эти лилы, то в их сердцах начинает проявляться бхакти. Бхадатей тадрши кридо ясатва татпаро бхавет. And by listening to the beautiful pastimes of Krishna, we become tatpara. That means in avesh, absorption. Absorbed in the beauty of his pastimes. Слушая удивительные лилы Кришны, мы становимся татпара. By hearing. Погруженными в это состояние транса, вот плененности этими удивительными лилами, просто благодаря слушанию. Ясатва татпаро бхавет means this hearing. What we are doing now, listening to the pastimes and glories of Krishna, is so powerful that tatparo bhavet, you will not only become absorbed in the lila, you yourself will be absorbed into the lila and participate in that lila in your spiritual identity. И вот этот то, что сейчас мы чем мы занимаемся, слушанием лил Кришны, это настолько могущественный процесс. Татпаро, что мы не только погружаемся в слушание этих лил, мы окажемся сами в какой-то момент в этих лилах. Мы там ощутимся. So, why does Sri Krishna appear in this world? Anugrahaya Bhaktanam, to give mercy to all the devotees, the eternal devotees and all the devotees of the past, the present and everyone who will become a devotee in the future. То есть, почему Кришна приходит в этот мир, ануграхая бхактанам, чтобы подарить милость у своих вечных спутников, садан ситхов, преданных прошлого, настоящего и будущего. In the third canto of Srimad Bhagavatam, в третьей песне Шримад Бхагаватам, there you can hear how the great sage Maitreya Rishi is giving instructions to Видура. Описана встреча Майтреи и Видуры, то, как великий мудрец Майтрея дает наставление Видуре. And conversations with Uddhav also. И также там описана беседа с Удхавой. So there it is said, Свасанта рупей ситарас рупей. There it is. Авьядимане сванукампитатма. Праврешо махад ангса юкто хаджо пиджато Бхагаван ятагни. Very, very important verse, full of transcendental mysteries. Шримад Бхагаватам 3.2.15. Удивительный стих, в котором кроется множество тайн. Кришна said, Janma kama tame divyam, my activities are all transcendental. Кришна объяснил уже сам, что все связанное с ним, все его лилы это трансцендентное. That means Krishna is not forced to take birth. Он не вынужден рождаться. By the power of karma in Moscow. Он не вынужден рождаться из-за его кармы в Москве, например. Did you choose where you were born? Кто-то из вас выбирал, где вы родитесь? No, by force, by your karma, you were forced to take birth in different places. У вас не было никакого выбора в этом вопросе. Вы просто родились там, где карма принудила вас родиться. But Krishna appears sambhavami atmamayaya by my own yoga maya potency and by my own free will I appear and disappear. Но Кришна объясняет, что он приходит по своей сладкой воле посредством своей йога майи и скрывается также посредством йога майи. After we are born, then our karma, our destiny is unfolding. You can look at your astrological chart and see it was already written. When you become ill, when you get married, when your relatives will die, everything. Сценарий нашей жизни уже прописан. То есть, если опытный астролог посмотрит ваш гороскоп, он увидит там все, он сможет предсказать, когда вы будете болеть, какое образование вы получите, сколько у вас будет родственников, какие будут отношения с этими родственниками, когда они умрут, когда вы выйдете замуж или женитесь. Этот сценарий уже написан. Like a bull is pulled by a rope in his nose.
Подобно тому, как у быка в ноздрях торчит кольцо, и к этому In the кольцу... same way we go through the karmas that we have created for ourselves by the past life activities. К этому кольцу крепят веревку, за которую тащат его, и мы тоже на такой веревке с кольцом в носу, на веревке кармы, то, что вот мы наделали себе в прошлых жизнях, вот теперь мы пожинаем плоды. When Sri Krishna comes here, he plays. Но Кришна приходит сюда играть. According to his sweet will. По своей сладкой воле, как он хочет. And his sweet will is only to give joy to all of his loving devotees. Но предназначение его сладкой воли – это всегда радовать своих преданных, своих чистых преданных. So, in this world, we see that sometimes those who are godless, atheistic, demonic, they attack and they make problems for the devotees. В этом нашем мире часто наблюдается, как безбожники, атеисты, они атакуют преданных, придают преданных гонениям различным. So here it is said, Sasantarupeshu means Krishna's peaceful forms. That means the devotees, because a pure devotee is one form of Krishna also in this world. То есть тут говорит Свасанта Рупешу, это мирная форма Господа, это его преданные, потому что преданные это проявление Кришны, чистые преданные. Then, они являются умиротворенной ипостасью Кришны. Свасантари Рупеши Тарая Сурупай Итара. Итара. Итара means the opposite of the peaceful forms. А, итара это противоположная умиротворенной форме. In other words, the non-devotees. То есть безбожники, непреданные. The demonic persons. Демонические натуры. Who are making mischief and evil in the world. Которые мучают всех, издеваются над людьми в мире. Now a mystery comes. Сварупаир. Но тут тайна открывается нам. Сварупаир. These are also his forms. Это тоже формы Кришны. Because even though our dualistic, contaminated mind does not want to admit it, but Vasudeva Sarvamiti. Нашему оскверненному. Everything is a manifestation of Krishna. Нашему оскверненному невежественному уму трудно признать это, потому что ум живет в состоянии полной дуальности, но что все в мире это Кришна. So Krishna plays in his peaceful forms of devotees and plays in the aggressive and unpeaceful forms of the non-devotees, and they clash. Он проявляется в этом мире как умиротворенное свое проявление в форме преданных, праведных людей. Также проявляется как агрессивная сила, как насилие, как безбожие. Но это тоже он. И потом происходит вот этот конфликт. Sometimes devotees become the neophyte devotees become disturbed in their mind. Oh, what will happen in the world? Alas, alas, the pandemic. Иногда неофиты преданные, они расстраиваются, они очень переживают по поводу своего будущего, будущего человечества, что в мире происходит. Ну вот пандемия сейчас во всем мире. But those whose consciousness is free from duality, they see, oh, all sides of the situation is only the manifestation of Krishna, his Virat Rup, form of the universe. Но те, кто протрезвели благодаря гьяне, они видят, что по обе стороны, на стороне света и на стороне тьмы, лишь сам Господь играет эти роли. So they have no disturbance at all. Поэтому чистым преданным нет, для них нет причин приходить в беспокойство. But abhyajamanesu anukampitatma. Krishna is anukampitatma. His heart, he's overwhelmed with compassion when he sees that his devotees are put into a difficult situation. Сердце Кришны анукампитатма. Его сердце приходит в волнение, когда он видит, что его преданные оказываются в трудной ситуации, в опасности. Here the deep mystery is this. И глубокая тайна тут кроется следующая. That Krishna, or any form of Krishna, only interacts with his own Swarup Shakti, internal spiritual potency. Сам Кришна и любая его ипостась взаимодействует только с проявлением своей собственной внутренней энергии, Сварупа Шакти.
So that inner potency, internal potency of Sri Krishna, bhakti, is present in the heart of his devotee. Вот это проявление внутренней энергии Кришны в форме бхакти живет в сердцах его чистых преданных. So, if millions of people will kill each other, the Paramatma will just be standing there smiling. Если миллионы людей пойдут там в бой друг против друга, будут там убивать друг друга, Параматма просто будет стоять и улыбаться, наблюдая за всем. Самохам сарвабхутешу намедвестиснапья. Has no attachment for anyone or anything. Ему все равно, он никому не привязан, никакой стороне. Because Atma cannot die. This is only ignorance. Потому что Атма бессмертна, поэтому ничто Атму уничтожить не может, поэтому волнения, они проявления. If his devotee is put into a difficult situation, then Anukampitatma, his heart is trembling. Oh, I have to save my devotee. Но Господь всегда беспокоится о своем преданном. То есть, если его преданный оказывается в опасности или в тяжелой ситуации, то Господь тут же будет думать о том, как выручить своего преданного. You see? Just like Hiranyakashipu. He invaded heaven, he kicked out Indra and everyone. But Supreme Lord didn't do anything. But when Hiranyakashipu tried to terrorize Prahlad Maharaj, then he appeared. And saved him. То есть как в ситуации с Хираньякашипу, когда Хираньякашипу там третировал весь мир, вселенную, он захватил Сваргу, Господь не вмешивался вообще. Но как только Хираньякашипу стал пытаться извести своего сына Прохлада, то Господь тут же лично вмешался. Now, next line also has a deep mystery. В следующей строке тоже множество тайн. Параварешу Махаданса Юкто. There are many avatars, incarnations of the Supreme Lord. Существует множество аватар, проявлений Верховного Господа. But who is the Lord of all of them? Но кто является повелителем их всех? Who is the Ishwara, the controller of all material and spiritual worlds and everyone residing there? Кто высший, контролирующий их всех материальных миров, всех духовных миров и всех, кто обитает в этих мирах? Paravareśo. Paravareśo. That is Krishna. Это Шри Кришна. Эй, чанкса, кала, пунса. Кришна сту, Бхагаван Свайам. All the various incarnations described in the beginning of Srimad Bhagavatam are the expansions or expansions of the expansions of the Purush. But Sri Krishna is the original Supreme Personality of Godhead. Everyone, including the Purush, the Gavadakashai Vishnu, has come from Krishna. То есть в начале Шримад Бхагаватам описываются разные аватары Господа. Становится потом понятно, что все эти ипостаси, проявления Господа, экспансии его Пуруши, они все подчиняются Шри Кришне, который сам является Верховным Господом. Даже Пуруша, Карпатакаша и Вишну полностью подчиняется Кришне. But when Sri Krishna comes to this world, но когда Кришна приходит в этот мир, then Praavareśo Mahadangsa Yukto, that means that all of his avatars, all the incarnations, everyone, Matsya, Kurma, Varaha, Nasinga, Parishuram, all the incarnations, they all enter into the form of Sri Krishna. Махатамса Юкто, когда Шри Кришна приходит явить свои прокат-лилы на земле, то все аватары, все ипостаси Господа, и Курма, Нирсимха, Ваман, и все-все-все, они входят в его форму и приходят с ним. Krishna is not avatar, he is avatari, the source of all incarnations. Сам Кришна не считается, не является аватарой. Он называется аватари, источник всех аватар. Now, яджо пиджато. Bhagavan Jatakni, in the last line, more mysteries. Яджопи, в последней строке, в четвертой, опять-таки, скрываются тайны. Яджопи means, although he is Аджа, without birth. Яджопи, несмотря на то, что он Аджа, нерожденный. If Krishna is Аджа without birth, then how will we celebrate Janmashtami? The day of his Janma, his birth. Если он не рожденный, то что мы пришли сегодня праздновать, если у него не может быть дня рождения? So it means he's not subject to birth in the conventional sense, это значит, like us. Что он не рожденный в той мере, в которой мы рожденные. So Яджопи Джато. He is Джато means, though he's without birth,
he has a birth. That means he has the lila, the pastime of being born as the son of Yashoda. У него есть лила рождения. Он рождается в этой лиле как сын Нанды и Яшоды. Бхагаван я так и не. He's saying Krishna's appearance is like the appearance of fire. Рождение Кришны подобно проявлению огня. I have a question. У меня вопрос к вам. Is this the day or not? Is this the day that Sri Krishna descends from Goloka Vrindavan to appear in this world? Yes or no? Сегодня тот день, когда Кришна не сходит с Голоки Вриндаваны в этот мир, да или нет? Отвечайте. Yes or no? Answer. Говори нет. Then why are you here today celebrating? А что вы пришли тогда сюда? The birthday. Yes, he is correct. Он no. Прав, Пранава. Krishna does not come from Goloka Vrindavan here. Кришна не сходит с Голоки Вриндаваны сюда. Because in Vrindavan on earth. В Вриндаване расположен на планете Земля. He's always there. Он всегда живет во Вриндаване. He never leaves. Он никогда не покидает Вриндаван. Just as Yatagni means like fire. Fire is inside wood. Ятагни, подобно тому, как огонь проявляется, огонь всегда присутствует в дровах, в дереве. It's always there, only it is apricot unmanifest. Огонь всегда в дереве, но он просто невидим. And when you rub the wood together with another piece of wood. Там взять две палочки, начать их тереть друг от друга. That is sasantarupeshtarayasvarupa. When the peaceful forms and the non-peaceful forms are in conflict with each other, this is the rubbing of the wood. Когда это трение, это конфликт вот этих умиротворенных форм Господа и безбожных таких угрожающих, агрессивных форм. Then the fire that was already there becomes manifest. So in the same way, see Krishna, who was already there in Madhupuri, in Mathura Dham, in Braja, then he manifests for everyone to see. И когда вот происходит вот этот конфликт, то подобно тому, как огонь просто проявляется из дерева, таким же образом Кришна становится видим. Он проявляется из Мадура Дамы, из Вриндаван Дамы, в которой он всегда живет. So this is the explanation. Janma karma chameitabhyam. My birth and my activities are all transcendent. Это объяснение того, каким образом characteristics of Janma, expressed. Рождение Кришны и его лилы, каким образом они являются трансцендентными. Вот этот стих объясняет это нам. Don't think that on this day, more than 5,000 years ago, Sri Krishna appeared and it's over. Не думайте, что в этот самый день, в это аштами убывающей луны, Кришна явился, а потом исчез, и все, на этом дело закончено, праздник закончен. Because all the pastimes of Sri Krishna are eternal. Потому что все лилы Кришны являются вечными. Even when all the universes are destroyed at the time of the Pralaya, then still Yoga Maya makes earth with Vrindavan and makes and the pastimes go on. Даже когда все вселенные разрушены Пралаем, вселенским разрушением, Йога Майя все равно оставляет, там создает землю, Вриндаван, и там идут лилы. Even Krishna speaking the Bhagavad Gita on the battlefield of Kurukshetra, Yoga Maya makes all the soldiers in the army on both sides everything, and the lila goes on. То есть даже когда там джив нельзя задействовать, Йога Майя все равно воссоздает это все, и там идет и Курукшетра, там Кришна вещает Бхагавад Гиту Арджуне, там воины все стоят. So every lila, including Krishna's janma, is an eternal reality. Поэтому все лилы Кришны, включая джанму, рождение, это вечные лилы. That a person who is chanting the holy names, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, they can realize. То есть преданный, any time, воспевающий святые имена, имеет доступ к любой из этих лил в любое время дня и ночи. Эти лилы вечные, доступны. So that brings us to the subject of why we have gathered here today to
to celebrate Krishna Janmashtami. И вот с этой мыслью мы подошли к вот этому вопросу, зачем мы собрались сегодня вместе праздновать Джанмаштами, день рождения Кришны. The real celebration of Krishna Janmashtami is that celebration where a devotee is so dedicated to the service of Krishna and honoring this moment from the core of his heart that Sri Krishna makes his janma in the heart of that devotee. So Janmashtami is the day when Sri Krishna appears in your heart. That day is Janmashtami. Настоящий Джанмаштами — это тот день, когда преданный настолько погружен в служение Кришне, настолько любит его и всячески пытается угодить, что он привлекает к себе внимание, интерес Шри Кришны, и Кришна решает явиться в сердце этого преданного. Вот это явление Кришны в сердце и есть истинное Джанмаштами, тот день, которого каждый из нас ждет с нетерпением. Шри Кришна always appears, whether it's Sri Krishna or his incarnations, in the same way. Будь это сам Кришна или какая-то его экспансия, другая ипостась, они всегда являются одинаковым образом. What I mean is, according to the metaphysical principle, that first he appears in the mind of the devotee, in his pure consciousness. О чем, что я имею в виду? Я имею в виду метафизический принцип. Сначала Кришна всегда является в сознании своего преданного. And then he appears outside to their eyes. А потом уже извне, глазам преданного. Just like Dhruva Maharaj. He was meditating. And he saw the Supreme Lord in his heart. And then that Lord disappeared. And he opened his eyes and looked and saw he was standing in front of him. Когда юный принц Друва достиг совершенства своей мантры и в трансе, в самадхи увидел Господа, и позже, когда Господь исчез, Друва открыл глаза, и он увидел, что Господь стоит перед ним. First he appeared in the heart of Narad, and then later Narad could see him outwardly. Сначала Господь явил себя в сердце Нарады, а потом уже предстал перед Нарадой, чтобы Нарада мог его увидеть. In the same way, Krishna first appears in the heart of Vasudev Maharaj. И аналогичным образом Кришна сначала явился в сердце Васудевы Махараджи. And then by mantra he is transferred to the womb of Devaki. А затем Васудев Махарадж в форме мантры передал Кришну Деваки. And then afterwards he appeared before their eyes. И затем уже позже Кришна явил себя взору обоих родителей. So Krishna always appears in that process. Всегда он таким образом являет себя. So he has said, Са эйша чиво вивара прасути пранена гошена гухам правистаха маномаям шукшмам пэйча рупам матра сарубарна ити ставистаха. Krishna said to Uddhav, Hey Uddhav. Krishna сказал, О Удхава. From my apricot lila, unmanifest lila. Из моих непроявленных апракат лил. Then I manifest visibly to everyone. Я являю себя всем. Маномаям шукшмам апейтра рупам. And if someone is meditating on my holy name, если кто-то медитирует на мое святое имя, then I will appear. Я явлюсь. First as a transcendental sound vibration on the level of prana. Сначала я проявлю себя как трансцендентная вибрация на уровне праны. And then I will manifest my pastimes in that person's mind. Затем я явлю свои игры в сердце этого человека. And then gradually I will manifest before their eyes also. А позже я явлю себя взору этого человека. So, whether Krishna appears in any incarnation, or when Krishna appears now today in his lila, or when he appears to one of us, in the form of the Maha Mantra, transcendental sound, coming first in the form of prana, and then manifested in the heart, and then before our eyes. The principle is the same of Janma Karma Chame Dibhyam. The appearance of Krishna is transcendental, and the same principle in all of these cases. То есть при всех обстоятельствах, будь это сам Шри Кришна или какая-то из его ипостасей, или будь это он сам в форме святого имени,
всегда принцип метафизически одинаков, то есть его джанма и карма всегда трансцендентны, и вот этот процесс наблюдается того, как вот если Кришна являет себя в форме святого имени, вначале как звуковая вибрация на уровне праны, затем являет свои игры в сердце, а затем уже предстанет взору. So in regard to experiencing, seeing the beautiful pastimes of Sri Krishna, a person should not think, oh, alas, alas, everything is lost because I'm late by 5,000 years. Поэтому нам не следует печалиться о том, что мы все пропустили, мы опоздали на 5000 лет. Увы, уже все, игры закончены. But rather, a person can have the darshan of Sri Krishna and his appearance takes place within our heart by chanting the holy name. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Наоборот, воодушевитесь, вообще ничего не потеряно, все впереди, и все эти лилы можно узреть на экране своего сердца. Сначала, позже, уже потом, обретя свою трансцендентную сварупу, увидеть их воочию. In principle, there is no difference at all. Then when Krishna appeared in this world 5,000 years ago, and when he appears to in the heart of the devotee, in the form of the Mahamantra. Only difference is, 5,000 years ago, whoever was there, everyone could see him, and when he makes his appearance in the heart of the devotee, only that devotee, individual, can subjectively experience. This, otherwise, it's the same. По идее, нет, в принципе, нет разницы между тем, что как Кришна явился на земле 5000 лет назад, и тем, как он явится индивидуальному преданному в сердце. Единственное, разница — это количество аудитории, видящей его. То есть в случае с преданным лишь преданный видит его. А в случае прокат лил 5000 лет назад, все, кто жили, видели его. So now, after discussing a little about Krishna Tattva and the Tattva of his appearance, now we want to discuss the actual lila, the pastime. Так как сейчас мы послушали уже о Таттве, о Джанме Кришне и его карме, и затем сейчас нам предстоит услышать о лилах. Perhaps you know, in Mathura, in the Yadu dynasty, there was a prince named Vasudev. Наверное, знаете, что в Матуре, в династии Яду, был принц Васудев. And he was getting married. И этот принц Васудев женился. On the day of his marriage, there was a very big procession with elephants and horses and chariots and musicians. Тот самый день, когда thousands of people. Когда все торжественно праздновали свадьбу принца Васудева, было множество гостей, там оркестры, парады. So at that time, Devaki's cousin named Kamsa Maharaj. И двоюродный брат невесты Васудева Махараджа Деваки, ее двоюродный брат Камса Махараджа. He was feeling so much emotion towards his careful choice of words. So much emotion towards his cousin sister that he told the chariot driver, "You can go away. I'll drive her chariot myself." То есть он с такими эмоциями, заботой отнесся к своей двоюродной сестре в этот день, что он сказал возничему: "Ты иди, отдохни, я сам поведу колесницу моей сестры и ее жениха." So he was very proudly driving the chariot of his cousin sister on her wedding day. И очень так гордо, торжественно он вел колесницу Деваки Васудева в день свадьбы. But then suddenly in the sky there was Akashvani, an aerial voice. И вдруг с небес прозвучал голос. Asyaste yastamo gharbo hanto yam bahase buddha. You fool! И голос провозгласил: глупец! The eighth child of that person whose chariot you are driving will kill you. Восьмой ребенок той, кого ты сейчас везешь в колеснице, убьет тебя. So then Kamsa immediately, when he was threatened, then he changed his mood towards Devaki. Тут же его эмоции резко сменились по отношению к его двоюродной сестре, как только он испугался этой угрозы. All the brotherly love disappeared. Братская любовь куда-то испарилась тут же быстро.
Therefore it is said, avyastita citasya prasadopi bhayankara. If a person, their citta, their consciousness is not steady, it is oscillating, turbulent, then even when they show kindness to you, it's very terrible and dangerous. Поэтому и говорится, что если у человека нестабильный ум, то даже их добро по отношению к вам опасно. То есть такими лучше вообще не водиться. So now his true colors came out. И наконец-то он показал свое истинное я. If someone is not a pure devotee, they may be very kind, very loving to you. But at any moment they can turn on you. Если кто-то не является чистым преданным, человек может очень добродушно к вам относиться, то есть симпатизировать, там помогать вам, но за секунду человек может в оборотня превратиться и пойти против вас. This is the material world. Потому что это материальный мир. So comes grabbed Devaki by the hair and drew his sword and was about to kill her. Тут же, услышав вот это предсказание, Акашвани, Камса схватил за волосы свою сестру и занес над ее головой меч. So, Vasudev Maharaj had to think very quickly. Vasudev Maharaju пришлось быстро думать, что, как реагировать на это. He had to find the weak point in Kamsa to control him. Ему надо было понять, как достучаться до Камсы, чтоб успокоить его. That weak point in the materialist is their ego. Но в материалистах вот эта слабинка, которая поддается манипуляции, это эго. О, Камса Махарадж. Васудев сказал: О, Камса Махарадж. You are world famous as a great hero and a great warrior. Вы же великий воин, прославленный во всем мире. Вы славитесь своей доблестью и мужеством. Your reputation will become tarnished in the eyes of the people if you were to kill your own cousin sister on her wedding day. Как печально будет, что теперь вы испортите себе полностью репутацию, убив собственную сестру в день ее свадьбы. There's no danger from her. Она же сама не предоставляет никакой угрозы вам. The danger is from her eighth child. Гола же сказал, что опасность предоставлять будет ее восьмой ребенок. So be calm. Успокойтесь, пожалуйста, Камса. When she gives birth to a child, I'll bring the child to you, and you can do as you will. В чем вы сейчас волнуетесь? Давайте договоримся, что в будущем, когда она будет рожать, каждый раз я буду отдавать вам ребенка. So in very diplomatic and clever way, the Vasudev Maharaj pacified Kamsa, and then he took up the reins again and off. И Васудев Махарадж таким спокойным on the happy wedding day. Васудев Махарадж вот таким спокойным голосом, так дипломатично, он убедил Камсу, что сейчас не надо паниковать. Камса успокоился, положил меч в ножны, схватил вожжи снова и с улыбкой на лице поехал дальше в этот радостный день. Праздник продолжился. But it was imminent. Now it was imminent. That the Supreme Lord would appear. Но уже стало очевидно, что Верховный Господь вскоре придет на землю. Because before this time, потому что до этого события, many demons such as Kamsa and Kali Yavan, Jarasandha and others, they had taken over the world and they were making a great burden. Уже задолго до этого события на земле уже появилась коалиция этих злодеев, демонических правителей, которые взяли все в свои руки и устроили тоталитарный режим во всем мире и всячески издевались над всеми. Bhumi Devi, the goddess of the earth, she is giving everything to us. All ingredients, all food and minerals everything for constructing our houses and all the things which are required are being given by Mother Earth, but she's giving those things so that we can use them in Krishna's service and then accept his prasad, his mercy. Надо задуматься, насколько добра и благодушна Мать Земля, насколько она сострадательна, как она поставляет нам все необходимое, пищу, там, воздух, фрукты, ягоды, овощи, минералы, там дерево, из которого можно построить свой дом, там глина на кирпичи, что угодно, то есть чтобы у нас было все, и кров, и еда.
Но она это делает для чего? Она делает это в качестве служения Верховному Господу, чтобы мы пользовались вот этим изобилием и подносили эти дары ему, потому что они по праву принадлежат ему. Now the demons were taking everything for their own enjoyment. Но демоны стали всех эксплуатировать и пользоваться всем для, ну, ради себя. So Mother Earth was weeping, she was very sad. И мать Земля была очень расстроена этим. And along with the demigods, she approached Lord Brahma. Она плакала снова и снова, и однажды она набралась смелости, и вместе с деватами она пошла обратиться за помощью к Господу Брахме. So Brahma has one form in Satyalok. У Брахмы есть одна форма на Сатилоке. She didn't go there. Туда она не отправилась. Because at that time he was sitting and listening to, you know, that Kukudmi Maharaj had come to him with a list of husbands, prospective husbands for her daughter. And he said, "Oh, just wait, I'm listening to the musical performance of Ha Ha and Hu Hu Gandharva." Вы же помните, совсем недавно мы слышали, как царь Кукудми с дочерью Ревати пошел на аудиенцию к Брахме туда, и Брахма попросил его подождать, потому что в это время он слушал там музыкальное выступление Hu Hu и Ha Ha Gandharv. So Bhumi Devi didn't go there because he was listening to the music. Так как Брахма был на концерте, то Бхуми не стала отправляться на Сатьялоку. She went to the form of Lord Brahma, who resides on the top of Mount Sumeru. Она пошла в филиал Брахмы, который находится на горе Сумеру. And Brahma heard her complaints, and then Brahma and Shiva and all the devatas and Mother Earth together they went to the shore of the Kheersagar, the ocean of milk. И Брахма выслушал внимательно все ее сетования, и потом, пригласив Шиву с собой, он отправился вместе со всеми деватами и матерью землей, и они пошли к берегу Молочного океана. And they began to offer prayers. И там они стали молиться. They can see the milk ocean, but they cannot see Kirdakshaya Vishnu. Они видели поверхность Молочного океана, но никто из них не видел Kirdakshaya Vishnu. So they all began to pray. Sahasrasisha purushaha sahasraksha sahasrapati sabhumin vishvato britva atyatistata sangulam purasha iviragam sarvam. Like this. And when they completed their prayers to the Purush, Vishnu, then silence. И деваты вместе хором стали воспевать Пуруша Шукту и допели до конца, прославляя Пурушу, и когда они замолкли, в ответ они слышали только молчание. So then Brahmaji went into trance and the Lord spoke to him in his heart. The others didn't hear. Затем тогда Брахмаджи сел, погрузился в медитацию, Господь заговорил с ним в сердце. Никто другой из присутствующих не слышал голоса Господа. What does it prove? Что это доказывает? The darshan of the Supreme Lord is extremely rare, and only very qualified persons are able to experience that. Что возможность даршана Верховного Господа — это нечто очень редкое, уникальное. Это удел очень возвышенных, достойных личностей. Brahmaji told them, "Oh, though we have prayed to Vishnu." Брахмаджи сказал. But Krishna, the Supreme Personality of Godhead, has answered. Брахмаджи сказал, как удивительно, несмотря на то, что мы с вами молились Вишну, сам Верховный Господь Шри Кришна ответил на наши молитвы. Because the time has come now for his appearance. So he has said that he will appear with, along with all of his avatars present within him, and he's given the instruction that you devatas and the wives of the devatas, you should take birth in the Yadu dynasty. Оказывается, приближается время его запланированного прихода на землю, поэтому он сообщил мне, что вскоре он явится в династии Яду, и поэтому он хочет, чтобы вы все девоты и ваши супруги начали тут же воплощаться среди династии Яду. So many of the members of the Yadu dynasty in Mathura, they were devatas. То есть вот большинство представителей династии Яду в Матуре, все это были деваты и деви, которые пришли посодействовать Господу в его лилах. And some of the wives of the devatas appeared as gopis in Vrindavan. А некоторые супруги деватов, они проявились, воплотились как гопи Вриндавана. Anyway, after the wedding of Vasudeva and Devaki.
После того, как состоялась свадьба Васудевы и Деваки, Devaki became pregnant. Деваки забеременела. And she gave birth to a son. И родила сына. Named Kirtiman. Которого нарекли Киртиман. And as Vasudeva Maharaj had promised, he took the baby and delivered the baby to Kamsa Maharaj. Так как Васудев Махарадж был чрезвычайно честным, он тут же взял новорожденного сына и понес его в Камсе. Kamsa Maharaj said, I am not in any danger from this child, the first child. The danger is from the eighth one, so you can take the child back. Камса был в таком добродушном настроении, он говорил, да ладно, забирай ребенка своего, не страшен мне твой перворожденный. И вот восьмого приноси, а этого оставь себе. So then Devaki was very happy to have her first child. Как обрадовались родители, особенно Деваки, когда сына вернули ей. But then there was a sound of a vina. Но чуть позже прозвучал звук вины. Нарада Муни прибыл в Матхуру. He said, "О, Камса Махарадж, ваше высочество Камса Махарадж, what are you doing? Вы что делаете? You are putting yourself in great danger. Вы что не понимаете, в какой опасности вы находитесь? What are you saying? The Devatas, the voice in the sky said, I am in danger from the eighth child. Да зачем ты меня пугаешь понапрасну, Нарада? Акашвани предрек очень четко, что восьмой ребенок Деваки said, будет опасным для меня. Камса, you have not considered. Is it the eighth child by measurement of time or by measurement of space? Камса, ты вообще ничего не понимаешь. Ты задумывался о чем? Это с ракурса времени или пространства восьмой ребенок? Камса, I don't understand. Камса, о чем ты вообще говоришь? So then Narad Muni, he got 8 pieces of clay and put them in a circle. Clay? Нарада взял 8 комочков глины и выложил их кругом. He said, point to one. Вот Камса, укажи на один кусочек глины. Камса ткнул пальцем. What number is that? Это какой номер? Камса said, number one. Первый. He said, how do you know it's number one? It could be number two, could be three, could be eight. It depends where you start in the circle. Откуда ты знаешь? So by time, there is number one. But by space, any of them could be number one. Ты говоришь, откуда знаешь, что этот первый? Тут же все зависит от того, с которого ты начал считать. Ты говоришь, по времени первый, а по пространству, может, это восьмой. Kamsa Maharaj said, oh, you're right. Камса сказал, ты прав, Нарада. And then he went and he took that boy Kirtiman and killed him. И побежал тут же отзывать ребенка обратно себе и убил этого младенца. Narada Muni said, "О, Камса, Narada Muni said, in your previous life your name was Kalaneni. Нарада сказал, Камса, в прошлой жизни тебя звали Каланеми. And Vishnu killed you. И Вишну убил тебя. And now he is going to appear again. И теперь он собрался снова явиться на земле. And all the devatas have taken birth on earth to help him kill you. И ты знаешь, что все деваты уже воплотились на земле, чтобы помочь Господу извести тебя? Now Kamsa Maharaj became completely paranoid. Вот теперь уже Камса испугался не на шутку, то есть началась серьезная паранойя в его жизни. One may say that Narad Muni is a pure devotee. Why did he come and make this problem? Кто-то может сказать, почему Нарада Муни, будучи чистым преданным, пришел подстрекать Камсу на убийство младенцев? We have answered it already. Because he's making the friction more friction, so that the Supreme Lord will quickly appear to protect his devotees. Мы уже отвечали на этот вопрос, цитируя Шримад Бхагаватам третью песню 2.15, о том, что Нарада пришел вот как раз чтобы усилить вот это трение между умиротворенными и безбожными формами Господа, чтобы поскорее уже разразился этот конфликт. So,
Every year Devaki had another child, six children. И через каждый год у Деваки рождался очередной ребенок, и со временем уже прошло 6 лет, у нее было 6. Камсамат killed them. Она уже родила 6, и каждого из них убил Камса. Then the seventh one, it was Sankarshan. А седьмая беременность. Баладев. Это был сам Sankarshan Baladev. And he was transferred to the womb of Rohini, who went to Gokul to study under the protection of Nanda and Yashoda there. Йогамая перенесла его в лоно Рахини. Рахини уехала из Матуры и скрылась в Гокуле, в доме Нанды Махараджа. And then, see, Krishna appeared in the heart of Vasudev Maharaj, and by Diksha, by Mantra, he came into the womb of Devaki. И наконец-то Шри Кришна явился в сердце Васудева Махараджа, потом Васудев передал его в лоно Деваки посредством мантры. Он дал ей мантру, и Кришна вошел в Деваки. At that time Devaki was shining. И с этого момента Деваки стала светиться. And all the devatas came, and they were in the sky offering prayers to Supreme Lord in the womb of Devaki. Полубоги, они собрались на небесах и вознесли гарбастути, то есть молитву Господу, обращаемую ему в лоне Деваки. They said, Satyabratam, Satyaparam, Trisatyam, Satyasya Yonim, Vihitam, Nihitam, Ча Satyai, Satyasya Satyam, Ritasatyanitam, Satyatmakam, Tvam, Sharanam, Prapanna. The devotees prayed to Krishna, oh, you are Satya Vrat. That means you always keep your Vrat, your promise. Девоты молились Кришне, обращаясь к нему как Сатья Врата, говорит, ты всегда сдерживаешь свое слово. What is Krishna's promise? Какое слово? Какие обещания? Sakrit eva prapanno nas tvasmiti ca yachaye. Avayam sarvada tasmai dadami etat pratam mama. Krishna's promise is this. Actually, this is the words of Lord Ramachandra. То есть слово Кришны, то есть его обещание, оно выражено словами Господа Рамачандры. If someone just once surrenders to me by saying, "Oh my Lord, I am yours." Кришна в облике Рамачандры сказал, если кто-то хоть один раз предастся мне, провозгласив себя моей собственностью, then I make that person fearless forever. То я наделю этого человека бесстрашием навсегда. And I always protect him. This is my vow. И всегда буду покровительствовать ему. Я клянусь. So everyone should say it just once. Поэтому хоть один раз все вы скажите. Oh my Lord, Sri Krishna. Oh my Господь, Sri Krishna. I am yours. Я твоя. Okay, that's it. You will never have any fears. Все, теперь вы тоже стали бесстрашными. For the rest of eternity. До конца этой вечности. So вы будете бесстрашными. This is Krishna's brat. Это брат, Сатья брат, то есть это брат обязательство, которое на себя взял Кришна. What is Krishna's brat? Какой брат у Кришны? Ананьяс чинтаянто мам, ей жена парьяпасате, тейшам нитьябьюктанам йога кшема, бахамьяхам. In Gita, Krishna said, for one who is always thinking of me and serving me with love, then whatever he has, I protect it, and whatever he needs, I carry it myself and deliver it. В Бхагавад-гите Кришна говорит, что для тех, кто всегда предан мне и сфокусирован на служении мне, я уберегу то, что есть у этого человека, и сам лично доставлю необходимое ему. What is Krishna's brat? Какие еще браты есть у Кришны? Тасман матчарнам гоштам, маннатам матпуриграхам, гопаей свапайогейна сойамте брата ахита. When Indra sent heavy rain and it was destroying all of Braj Mandal, then Krishna saw the suffering of the Brajvasis. He said, they are my family, I am their nat. So my vrat is, my vow is, I must protect them. Когда Кришна увидел, что Гридхарилала ки, что его любимые Брадживаси оказались в опасности под угрозой от жутких ливней, разрушительных ливней, которые наслал Индра, Кришна сказал, да это мои любимые близкие люди, я
обещаю защитить их. So, Satyavratam, Satyaparam, Krishna is the supreme truth. Кришна — это высшая истина. But not Brahman and Paramatma. Не Браман, не Параматма. Кришна является Krishna, высшей истиной. Трисатьям. He is true in the past, the present and the future. Он истина в прошлом, настоящем и будущем. He is true in Dwaraka, Mathura and Braja. Он истина в Двараке, в Матхуре и во Враже. Satyasya Yoni means he is the Yoni, the origin of truth, in other words, the source of all incarnations. Он источник истины, источник всех инкарнаций. Nitam cha satyai, and he is situated in truth, that is, Vrindavan Dham, where he is situated, is non-different from that non-dual reality. Он пребывает в истине, то есть Vrindavan Dham, в которой он находится, живет всегда, но не отлично от недуальной реальности. Satyasya satyam, he is the truth of the truth. That means, if you are not speaking about God, everything you are saying is not true. Он истина. All lies. Он истина истинный. Если вы говорите о чем-то кроме Бога, то это просто ложь. Mm-hmm. Все кроме Бога это ложь. И разговоры о чем-то кроме Бога это лживые разговоры. Even if you fill in a form, what is your name? Даже когда вы заполняете анкету, как вас зовут? F-E-O. My name is Natasha. Меня зовут Пиштина. Really? Наталья. Это что, правда разве? Is this the name of your Atma? Это так вашу душу зовут? Hmm? You can put Radha Dasi. Напишите лучше Radha Dasi там. Then it may be true. Под F-E-O. Тогда, возможно, это ближе к правде, наверное, будет. So only when we speak of Krishna, then that is actual truth. Поэтому истина это когда мы рассказываем о Кришне или говорим о нем. Ритасаттанетрам, Krishna's netra and all of his senses are all true. That means God has eyes, ears, tongue, all senses for singing, dancing and exchanging love with his devotees. Глаза, уши, губы, руки Господа — это истина. Саттатвакам, he is made of truth, his vigraha is form is Satchitananda Vigraha. Он Satchitananda Vigraha, он состоит из истины. Все его органы чувств — это истина, которыми он служит своим преданным. So in this way, the devotees offered many prayers to Krishna when he was in the womb of Devaki. И пока Кришна еще находился в лоне Деваки, девоты всячески прославляли его с небес. Gradually, this day came. Постепенно приблизился сегодняшний день. The Astami. The eighth day of the month of Bhadra. Восьмой лунный день убывающей луны, месяц Бхадра. And at midnight. И ровно в полночь. Devaki could see Krishna in her womb, in her meditation, and then she saw that he was outside. There was no natural childbirth. Only she saw inside, and then she saw outside. Ровно в полночь, находясь в тюрьме Камсы, Деваки, она видела Кришну в своем лоне. В медитации. И вдруг, мгновенно, она вдруг его увидела перед собой. То есть там не было никакого естественного рождения. And this baby that she saw was adbhut. И этот ребеночек, которого она перед собой увидела, он был потрясающим. Usually a newborn baby, the eyes are closed. But this newborn baby had big lotus eyes. Обычно глазки у детей там закрыты или полузакрыты. А у этого ребенка были широко открытые глаза огромные. Usually, newborn baby just has a few hairs here. This baby had full and long, nice, curling black hair. Обычно у детей там какие-то слипшиеся волосенки, лысенькие, полулысенькие какие-то рождаются. У этого была шикарная шевелюра такая, до плечей, такие локоны, кудри. Usually, a baby is born naked. Обычно дети нагишом рождаются. But this baby had a golden dhoti. А у него было золотое dhoti на нем. He had a garland of flowers. Гирлянда была на нем красивая. He had a kostubha and srivats, all jewels. Костубха, шриват, там украшения всякие. And in two hands he had a chakra and a club. В двух руках он держал чакру и булаву. And in two hands he had a conch and a lotus flower. А в остальных двух лотос и чакра. The chakra and club were in the upper hands because he was ready. Come on, Kamsa, let's go. Лотос и раковина. Are you ready, Kamsa? То есть булава и чакра были в руках, которые были подняты вверх, потому что он уже был готов к сражению с Камсой. Он грозил ему: Камса, ты готов?
So then, Vasudev and Devaki, seeing the child, they were afraid. Kamsa may come and kill him. Увидев ребенка, этого удивительного ребенка перед собой, Деваки и Васудев испугались, что, возможно, сейчас Камса бежит и заберет ребенка и убьет его. That makes no sense. Ну, странная мысль, конечно. Because Bhagavan cannot be killed by him. Как кто-то может убить Бхагавана? But though they have Aishwarya, mood of Aishwarya, but it became somewhat mixed with Madhurya, seeing the sweetness of this baby, even the Chatubhuj baby. Они понимали, что это Бог перед ними, потому что у них настроение благоговения, Айшвари. Но все же в этот момент появилась такая большая доза Мадхурии, что они почувствовали, что он действительно их ребенок, и несмотря на то, что он был странно так выглядел, вооруженный младенец такой, все равно они переживали за него очень сильно. Devaki prayed, please conceal this form and become like a human child. И Деваки очень боялась за своего сына. Она сказала, ты скрой вот это, убери эту форму, стань обычным ребенком. So there and then he became like a human child. И тут же Кришна преобразился и стал с виду обычным младенцем. And he told Vasudev. И сказал папе. In your previous life, you, Vasudev and Devaki, you were Devaki was Prishni and Vasudev was Sutapa. И сказал, что в прошлом воплощении Деваки была Пришни, а ты, Васудев, был Сутапой. And you worshipped me for thousands of years doing hard austerities and yoga sadhana. Вы совершали йога садхану в течение тысячелетий вы совершали аскезы и поклонялись мне. And you prayed, please become our son. И вы молились о том, чтобы я стал вашим сыном. So in that life I became your son and that incarnation was known as Prishnigarbha. И в той вашей жизни я стал вашим сыном. И меня звали Пришнигарбха. Then in your next life you were Kasyapa and Aditi and I became Vamandev. Также в одном из воплощений вы были Кашьяпа и Адити, а я стал Вамандевом. And now you've become Vasudeva and Devaki, and again I have appeared. Okay. So you asked me to become your son, but I reciprocated with you three times over. А теперь вы Vasudeva Devaki. Вы просили, чтобы я стал вашим сыном, но я трижды вам исполнил ваше желание. So you see how Krishna is so merciful. Видите, насколько милостив Кришна? He over-reciprocates even. Он дает гораздо больше, чем вы so просите. Настолько он добрый. So Krishna said, now take me to Gokul and exchange me with the daughter of Yashoda. А затем Кришна сказал, теперь отнеси меня в Гокул, сказал Васудева Махараджа, отнеси меня в Гокул, обменяй меня на дочку Яшоды. So then, by the influence of Yogamaya, all the guards of the prison they fell asleep. Тут же Йогамайя усыпила всех стражников. Mm-hmm. And the shackles on Vasudev opened. Оковы на запястьях Васудева тут же раскрылись. On his hands and feet. И на ногах тоже. And also the door of the prison opened. И вдруг двери тюрьмы распахнулись. And Vasudev Maharaj, he set off with the baby in a basket. И положив сына в корзинку, Васудев Махарадж вышел из тюрьмы. It was a very dark night and heavy torrential rain was falling. Так как уже дело было за полночь, и шел ливень, была темная ночь, было прохладно. But wherever Vasudev Maharaj went through the night, rain was falling everywhere, but not on him. He was wondering. То есть было очень странно, что шел ливень, но ни одной капли не попадало на Васудева Махараджа. Он не понимал, куда бы он пошел, влево, вправо, он всегда оставался сухим, а вокруг всегда шел дождь. But it was because Anantashesh, the serpent form of Anantashesh, had come over his head as an umbrella to serve Krishna. Он не видел, что у него был зонтик, за ним шел Ананташеш, и своим клобуком закрывал Васудева Махараджа и Кришну. When he got to the bank of the Jamuna, it was flooding everywhere. Когда Васудев Махарадж подошел к берегу Ямуны, там Ямуна вышла из берегов вообще, там бурлила. He was looking for a shallow place to cross. Он пытался найти мель, по которой он мог бы перейти на другой берег. And he began to enter into the water. И стал потихоньку, ну так, ступая, нащупывал там дно и заходил в воду. Gradually the water came up to his knees. Вода дошла до коленей уже. Up to his waist. До
до пояса. Up to his neck. Уже до шеи. He was carrying the basket on his head. Он уже держал корзину у себя на голове, чтобы не замочить Кришну. Why? Почему? Because Yamuna Devi was saying, I will not allow you to cross unless you give me a tax. Потому что Yamuna требовала таможенную пошлину. Она говорит, ты так просто не перенесешь его. What tax is that? Плати мне налог. Какой налог? She wanted to touch Krishna's foot dust. Ей очень хотелось коснуться стоп Кришны. So just when Vasudeva Maharaj was about to go under the water, then Krishna put out his toe and touched the water of Yamuna, and then she went. И уже Vasudeva Maharaj начинал захлебываться, потому что вода уже заходила ему в нос и в глаза, и Кришна уже сжалился, он вытащил ногу из корзинки и обмакнул в Ямуну, чтобы она успокоилась. And then Vasudeva Maharaj crossed over, and in the middle of the night came into the Prasuti Gara, the maternity ward of Yashoda, where she was sleeping. And there was a girl lying there. He put down the boy and took the girl and set off back to Mathura. И тут же Ямуна перестала тянуться к корзинке, и Vasudeva Maharaj смог спокойно пересечь ее. Дошел до Гакулы, зашел туда, в родильную комнату мамы Ишоды. И рядом с мамой Ишодой он увидел девочку новорожденную. И он взял, положил Кришну рядом с мамой Ишодой, положил эту девочку в свою корзинку и пошел обратно в Матхуру. For a moment he thought, oh, how can I leave my own, the son here, and then take someone else's daughter and offer them like a sacrifice to Kamsa Maharaj. И он на мгновение заколебался, он подумал, как я вообще могу так поступить, припрятывать своего ребенка тут, в безопасности, а взять чужого ребенка и как жертвенное ягненка отдать Камсе Махараджу на верную гибель. But then he realized. Но потом он вспомнил. It is quite appropriate. Это все уместно. Why is that? Почему? Because when he got back to the prison cell, the baby was crying. Then everyone woke up. Потому что как только он вернулся обратно в тюрьму и зашел в свою камеру, тут же ребенок, девочка закричала во весь голос, и все стражники проснулись. Kamsa Maharaj came running there. Сам Камса примчался бегом туда. And he took the baby by the legs and wanted to smash her head on the stone, but she flew into the air and assumed the form of Durga with eight arms carrying weapons to scare Kamsa and kicked him in the head. То есть в этот раз он бежал туда, потому что он знал, вот это восьмой ребенок. И забежав, он схватил ребенка за ноги и хотел с размаху ударить девочку головой об камень. Но как только он коснулся ее ноги, она выскользнула у него из рук, взмыла в воздух, преобразилась в Дургу с восьми руками, всю с оружием, и ногой пихнула его в голову. Дурга said, oh, what is the use of trying to kill me, Kamsa? The child who will kill you has already been born somewhere else. Она сказала, да какой толк пытаться убить меня, Камса, когда ребенок, который убьет тебя, уже родился в другом месте. So, this is why Vasudeva Maharaj, he was not afraid to bring the girl. Why? Because Krishna has one energy. И поэтому Vasudeva Maharaj, и когда он переживал о том, что он оставляет своего ребенка, берет чужого, но он подумал, что все будет хорошо, потому что у Кришны одна энергия. That is his yoga maya. Это йога майя. And when the devotee is related to yoga maya, because he has a mood of service, anyone who has a mood of service to Krishna, then Krishna's energy relates to him as yoga maya. But if someone has bhogvritti, the spirit of exploitation and enjoyment, then that yoga maya becomes trigunatmak maya, maha maya, the material energy. Как только, если преданный соприкасается. So she is one, depends on your approach. Seva vritti, the mood of service, or bhogvritti, the mood of exploitation and selfish enjoyment. Энергия у Бога одна, но ведет она себя по-разному, в зависимости с каким настроением к ней приближается человек. Если к ней соприкасается преданный, у которого сева вритти, дух служения Кришне, то она остается йога майей. А если пытается с ней соприкоснуться кто-то, у кого Бога вритти, дух наслаждения, она тут же становится тригуник майей, майей из трех гун. So, и дает по башке. Vasudeva Maharaj thought, oh, all sadhus, they sacrifice Trigunatmak Maya. Vasudeva Maharaj в свое оправдание подумал, да все мудрецы всегда жертвуют Trigunatmak Maya, поэтому понесу ее к Камсе.
So no problem. Поэтому ничего страшного я не сделал. So now Kamsa Maharaj felt very bad. А теперь Камси как-то уже грустненько стал. He let Vasudeva and Devaki out from the prison. Он уже расстроился, каялся, отпустил тут же Васудева Девати из тюрьмы. He didn't exactly apologize for killing their children. Он не стал извиняться за то, что он убивал их детей. But he said, actually, in this world, no one is the killer or the killed, because the soul is eternal. Он по-философски подошел к этому вопросу. Он сказал, да на самом деле в этом мире нет ни убийц, ни убитых. Душа бессмертна. And that I killed your six children, well, actually, it was their karma and your karma. Ну вы понимаете, то, что мне пришлось... So try to see it in a philosophical light. То, что я убил ваших шестерых детей, это же их карма была, ну и ваша карма, поэтому постарайтесь по-философски отнестись к этому. Vasudev Maharaj said, yes, it's correct. Vasudev Maharaj не спорил, он сказал, ну... Only those who have pritak drsha, a vision that anything exists separately from Krishna, they become disturbed, they become angry, they become lusty, they become greedy. Because of their pritak drsha, vision of things being separate from Krishna. Васудев Махарадж согласился с Камсой, он сказал, действительно, то, что ты говоришь, это правда. Лишь только те люди, которые с мировоззрением притак дриша, где они видят все отдельным от Бога, они впадают в гнев, в алчность, испытывают вожделение. So because of this, they're always at conflict with the immediate cause, because they don't understand that the remote cause is God. Эти люди раздражаются, они видят вокруг себя везде причины своего неудовольствия или ищут виноватых, не понимая, что сарвакарана карана, что истинная причина всего происходящего это Господь. So then Vasudev Maharaj, he was peaceful. He was always peaceful, and Kamsa Maharaj, he returned to his to meet with his ministers. То есть, как всегда, Vasudev Maharaj вел себя очень достойно, спокойно, умиротворенно. Он распрощался с Камсой, и Камса пошел встретиться со своими советниками. Камса was disturbed. Oh, the person who will kill me was born somewhere else. Он был, конечно, жутко озабочен мыслями о том, что тот, кто убьет его, уже где-то родился. The ministers of Kamsa Maharaj said, "Don't worry. We will kill all the children born 10 days before and 10 days after." Министры успокоили Камсу, они сказали, Махарадж, ты не переживай, потому что мы просто истребим всех детей, которые родились там за последние 10 дней до сегодняшнего дня, и всех, которые родятся еще в течение последующих 10 дней. Камса Махарадж thought, yes, very good. Камса обрадовался, подумал, это хорошая идея. At first he had some doubts, how can someone overcome their fate? But then by bad association he thought, yes, I can overcome my fate. То есть сначала он колебался, он думал, так как кто-то может преодолеть, ну, пойти наперекор. This is the effect of bad association. Победить судьбу невозможно. Потом из-за вот этого дурного общения, навеянных этих глупых мыслей его советниками, он подумал, да, конечно, я могу победить судьбу. Now, there are many mysteries in this lila. В этой лиле очень много тайн. Because, see, Krishna had been born in Gokul also. Потому что Кришна родился в Гокуле тоже. Он не только явился в Матуре, он родился в Гокуле. There are at least three ways in which this pastime unfolds. То есть есть три вот этих сценария, в которых эта лила раскрывается. Yashoda in her dreams had saw a beautiful sham-colored baby. В своих сновидениях Yashoda видела ребенка цвета шьям. And that child came in her womb. И вот этот ребенок оказался в ее лоне. And when Devaki prayed to the four-armed Vasudev Krishna, oh, conceal this opulent form, then at that moment, that child from the womb of Yashoda came there and appeared there, and the four-armed form entered into him. Mahadamsa Yukto. И как раз в тот момент, когда Девати стала умолять этого Адбут ребенка, пожалуйста, преобразись, прими вид обычного младенца, вот этот ребенок мамы Ишоды перенесся туда, в тюрьму Камсы, и оказался там перед Васудевом и Девати. This is one explanation of our acharyas. Вот это одна трактовка наших ачарий. Another one may say, oh, how can Krishna leave Braja? Кто-то может сказать, да как Кришна мог покинуть Браджу? So they say that when Kamsa Maharaj, the four-armed form, concealed two arms,
And when Basudev Maharaj was carrying him across the Jamuna, he slipped in the mud and he dropped Basudev Krishna and swimming around and then caught Braj Krishna, Yashoda Nandan Krishna. То есть некоторые ачарьи не признают идеи того, что как Вриндаванский Кришна мог покинуть Брадж. Они объясняют, нет, это произошло по-другому. Когда Васудев Махарадж понес Кришну через Ямуну, то он на мгновение выронил его из корзинки и стал там в илии в воде искать его. И когда он его вытянул тут же через секунду из воды, это был уже Вриндаванский Кришна, сын мамы Ишоды. То есть они там поменялись в воде Ямуны. So then the third version is that Basudev Maharaj carried Vasudev Krishna across the Jamuna all the way to Gokul. But he did not see the boy who was born to Yashoda, and he put down his Vasudev Krishna, and he merged in, and then he took the girl Yogamaya. И третий вот вариант и комментарий наших ачарьев на эту лилу, что Васудев Махарадж донес своего сына Васудева Кришну до родильной комнаты мамы Ишоды, но он не видел своими глазами Вриндаванского Кришну, который лежал рядом с мамой Ишодой. Когда он положил своего Кришну там, тот тут же вошел, соединился в одно целое с Вриндаванским. Now we have discussed the Mathura, the Aishwarya, the opulent side of things. We want to come now to Gokul, the sweet pastimes of the appearance of Krishna in his original form. Сейчас мы слышали Айшварья лилы, то есть более такие. Но Айшварья лилы Кришны связаны с его явлением в Матуре. Сейчас хочется услышать о его Матуре Джанма лили, которая произошла в Гокуле. But before we go there, но до того, как мы, let's just compare the love of Basudev and Devaki and Nanda and Yashoda. Перед тем, как мы начнем обсуждать Джанма лилу в Гокуле, давайте сравним на контрасте любовь Васудева Деваки и Нанды Ишоды. In glorifying Mother Yashoda, прославляя маму Ишоду, Shukadev Goswami told a pastime that once Mother Yashoda looked inside the mouth of Krishna and saw all the universe is there. Shukadev Goswami, прославляя маму Ишоду, рассказывает лилу, когда мама Ишода заглянула в рот маленького Кришны и во рту увидела у него вселенную. And instead of becoming afraid and thinking my son is God, she embraced him and she prayed to God, "Oh Narayan, by your illusory energy, I think I'm mother and this is my son." Она не стала пугаться самого Кришны, думая, "О, это Бог." Нет, она прижала к себе своего кровного сына в страхе и обратилась молитвой к Господу Нараяне, говорит, "О Господь, помоги нам силой твоей иллюзии. Я считаю себя матерью, а своего сына сыном." What have I seen? Was it a dream? Что я увидела там у него во рту? Was it some black magic? Some tantra? Это мне примерещилось, или это какая-то порча была, кто-то навел на моего ребенка? And she became so concerned about her child. Она так испугалась, так переживала за своего сына. She called the brahmanas. Она тут же призвала брахмана. Please do a puja to purify my child. Пожалуйста, проведите пуджу, снимите всю скверну с моего сына. They told her, yes, you will have to cleanse him with cow dung and cow urine. Они сказали, не проблема, мы сейчас почистим его навозом коровьим и мочой коровьей. So she smeared the cow dung and cow urine on her baby to purify him. И под их руководством она нанесла коровий навоз и мочу на Кришну, обмазывала его с ног до головы. And she gave charity to the brahmins and begged, please give blessings to my son. Потом она отблагодарила, дала дакшину всем брахманам, сказала, пожалуйста, каждый из вас благословите моего сына. So when Shukadev Goswami was describing the astonishing love of Yashoda, how she see, even when the Supreme Lord shows his unlimited opulences, but still she thinks, oh, this is my baby. И когда Шукадева Госвами пытался описать размах, высоту любви, вот этой вселенской любви мамы Ишоды, как она переживает за своего сына, даже когда она видит вселенную в его рту. Then Shukadev Goswami said this verse: Trayacho Upanishad Vischa Sankhya Yogyacha Sattvatai Upagiyamana Mahatmyam Harim Samanya Tatmajam. That means Hari, the Supreme Personality of Godhead, is continuously glorified throughout the Upanishads, throughout the Yoga scriptures and Sankhya scriptures. Шримад Бхагаватам 10.8.45. Хари повсюду прославлен, в Упанишадах, во всех йога, в Санкхе.
And but Madhya Yashoda, she thinks, sa manya tatmajam. He's my baby. He was born from my womb. Но мама Ишода считает его са, то есть своим манья татпаджам, своим кровным ребенком, который родился из ее лона. So when Shukadev Goswami spoke this in great ecstasy, then Prakshit Maharaj he replied in ecstasy also. И когда Шукадева Госвами с величайшим энтузиазмом произнес эти слова, Парикшит Махарадж ответил. He said, Нанда Ким Макарад Браман Срея Эйвам Майодаям Yashoda cha mahabhaga papo yasyaha stanam hari. Prakshit Maharaj inquired from Shukadev Goswami, ah, what did Nanda Maharaj do? That the Supreme Personality of Godhead became his son. В полнейшем восторге Парикшит Махарадж спросил Шукадева Госвами, а что же делал Нанда Махарадж, чтобы вымолить вот этот шанс, чтобы Кришна стал его сыном? That means Vasudev is the father of Krishna. Can say. Vasudev, ну, можно сказать, Vasudev Maharaj, это отец Кришны. But he never experienced any of the joy of his having a son and watching him grow up and caring for him day by day. On the first day, he had to give him away. Да. So he never really experienced the joys of fatherhood. Его можно like Nanda Maharaj. Vasudev Maharaj можно признать в какой-то мере отцом, но в более формальной роли он увидел своего ребенка на 5 минут. И никогда не был участником или свидетелем его сладких детских лил, его младенческих детских подростковых лил. So I want to know, what did he do to get such great fortune? А вот Нанда Махарадж как раз и вкушал нектар вот этих всех младенческих детских юношеских лил Кришны, и Парикшит Махарадж хочет знать, каким образом Нанда Махарадж заслужил это. Yashoda cha mahabhaga, and how mahabhaga, how great the fortune is Yashoda. Как же удачливо Yashoda. Papo yasyaha stanam hari, that God. He becomes like a helpless child, and he's, oh, mama, mama, I want to drink your milk. Верховный Господь перед ней ведет себя как беспомощный ребенок и выпрашивает у нее грудное молоко. It's amazing. What did she do? Это потрясающе, непостижимо. Каким образом она это заслужила? So then, Shukadev Goswami said. На это Шукадев Госвами сказал. Nanda and Yashoda in their previous life. Он поведал, что в предыдущей жизни Нанда и Шода Васу Дрона и Дара. Они были Васу Дрона и Дагара. And they worshipped Lord Brahma. И они поклонялись Господу Брахме. And they were very much absorbed in remembering Sri Krishna. Они постоянно медитировали на Шри Кришну. When Brahma was pleased with them, then he appeared and said, "I'll give you a benediction. What do you want?" И Брама, будучи довольным их преданностью медитации, он предложил дать им благословение. They said, "Give us love for the Supreme Lord." Они попросили у него, дай нам любовь к Верховному Богу. And Lord Brahma said, "Tatastu." И Господь Брахма сказал, да будет так. Now, just see the difference. И вот присмотритесь к разнице. Vasudev and Devaki worship Bhagavan. Vasudev and Devaki поклонялись самому Господу Бхагавану. But Drona and Dara worshipped Brahma the devotee. А Дрона и Дара поклонялись Бхакти Кришне, то есть So which is better? Что лучше? Tadiyanam samachanam mad bhakta pujabhyadika. Krishna said, "The worship of my devotee is better than worship of me." Кришна сам говорит, что даже для него предпочтительнее поклонение его преданным. В адрес его преданных, чем его собственный адрес. Vasudev and Devaki, they did bhakti, but mixed with yoga sadhana and gyan sadhana. Vasudev и Devaki в предыдущих воплощениях совершали бхакти, но все же с большой примесью там аскез, йоги. So unless your bhakti is pure, you will not get sweet relationship, but you will get aishwarya. Opulent relationship. Мишрит бхакти не приведет к мадурии. То есть только чистая бхакти может привести преданного к сладости. А мишрит бхакти приведет к какой-то смеси уже с айшварией. But Drona and Dara, но Дрона и Дара, they engaged in shuddha bhakti, pure bhakti. Они совершали шудха бхакти, чистая бхакти. And so they became Nanda and Yashoda. И они стали Нанда и Шодой. So then, after explaining this,
Шукадев Госвами was not feeling satisfied. Объясни все это Парикшит Махараджу, все же Шукадев Госвами был сам неудовлетворен. So, in the next chapter of Shrimad Bhagavatam, Shukadev Goswami described how, when baby Krishna was naughty and smashed the yogurt pot, then Mother Yashoda ran after him and caught him and then tied him up with a rope and he could not get free and he was crying. Позже, в следующей главе, Шукадев Госвами рассказывает о том, когда Кришна разбил кувшин с йогуртом и стал прятаться, убегать от мамы Яшоды, она догнала его и связала его, привязав к ступе. So, can any devotees like Vasudeva and Devaki chastise Krishna and tie him up? Могли бы кто-то, как Vasudeva или Devaki, там ругать Кришну или привязывать его к чему-то? Это вообще абсурд, какой-то нонсенс. So, after telling this pastime, how Mother Yashoda has bound Krishna with the rope of love, then in ecstasy, Shukadev Goswami said, Neimam virincha na bhavo na sirapya anga sangsraya prasadam labire gopi yattad prapa vimuktidat. И вот Шримад Бхагаватам 10.9.20 Шукадев Госвами говорит. Now, why did Shukadev Goswami say this verse? Почему Шукадев Госвами произнес эти слова? He's saying that the mercy that was given to Yashoda, prasadam labire gopi, the mercy that was given to Yashoda, neimam virincho, was never given to Lord Brahma. Prasadam labire gopi, та милость, которую получила гопи, это гопи Яшода, эта милость никогда не была ведома Брахме. Was never given to Shiva. Этой милости не ведал ни Брахма, ни Шива. It was Shiva. Never given Lakshmi. Не Лакшми, да. Nasir Apyanga Samsraya, who is always on the chest of the Supreme Lord. Nasir Apyanga Samsraya. Why did Shukadev Goswami speak this? Почему вдруг Шукадев Госвами сказал? Because before he said that Nanda and Yashoda were Drona and Dara in their previous life and they became Nanda and Yashoda by the blessing of Brahma. Now he's saying, Neimam Virincho, this mercy that Yashoda has was never given to Brahma. So how could Brahma give that mercy to them? То есть, почему вдруг он так сменил тон Шукадев Госвами? Потому что чуть ранее он объяснял Парикшит Махараджу, что это Яшода и Нанда были Дрона и Дара, они поклонялись Брахме и вот получили его милость, он исполнил их желание. Но тут он говорит, да если эта милость никогда, которую эта гопи Яшода получила, никогда была неведома ни Брахме, ни Шиве, ни Лакшми, как Брахма мог дать эту милость Дроне и Даре? You cannot give what you don't have. То, что можно давать только то, что у вас есть. Если у вас чего-то нет, вы его дать никак не можете. Brahmaji said, it would be a matter of great fortune for me if in a future life I could take a very low birth even as a stone outside the door of a bridge basi so they can clean their feet on me as they go in their house. Брахмаджи в молитвах Кришне сказал, да я посчитаю свою великую удачу, если в какой-то из там последующих моих воплощений мне посчастливится воплотиться во Брахмаджи в форме булыжника, который будет там лежать у порога дома Браджабаси, чтобы меня обтирали ноги там при входе домой. Oh, the Braj-basi is, Krishna is their whole life and soul. Для Браджабаси Кришна все, он их жизнь, он смысл их существования. Krishna himself very humbly became this their servant and only wants to please them. И сам Кришна радуется возможности послужить своим Браджабаси. That very Krishna whose foot dust until this day the Vedas are still searching for his foot dust. Тот самый Кришна, пыль с чьих стоп по сей день разыскивают Веды. So if Brahmaji has prayed in this way, how will he give a benediction? Become the mother and father of Krishna. Если Брахмаджи молится о возможности стать булыжником там у порога дома одного из Браджабаси, то откуда у него будет сила там благословить Дрону Дару стать мамой и папой Кришны? It is completely impossible. То есть это вообще невероятный сценарий. Shiva is superior to Brahma.
And such mercy that was given to Yashoda was not given to him. Шива превосходит Брахма, но даже он не получил той, даже толики той милости, которую получила Яшода от Кришны. Lakshmi Devi is considered to be the very symbol of devotion to God. А Лакшми Деви, она сама как идеал, она эталон преданности Господу. Prasadam labire gopi, but she never received such mercy. Но все-таки Шукадев Госвами говорит, что и Лакшми Деви не получила такой милости. In fact, we can say that it's debatable whether the word prasad is even appropriate in relation to Mother Yashoda. По идее, тут можно даже и сказать. To them it could be, but in relation to her, this word, did Krishna give mercy? This is not the correct. Да вообще само слово прасад неуместно по отношению к маме Яшоде. Прасад Кришна может давать там Брахме, Шиве, Лакшми, но не маме Яшоде он милость будет давать. Я так прапа вимукти дат. Vimukti dat means from the Lord who gives mukti. Vimukti dat от Господа, который наделяет мукти. The dhvani here, the implication here is that muktim dadati kaichit manabhakti yogam. Krishna is vimukti dat. He easily gives liberation to those who worship him, but very rarely does he give bhakti. Vimukti dat. Тут подчеркивается, что известный факт, что Кришна с готовностью дает освобождение мукти, но бхакти, он с бхакти неохотно расстается. So here Shukadev Goswami said, Parikshit Maharaj, don't think that someone has done bhajan and become Nandan Yashoda. It's impossible. Вот этими словами Шукадев Госвами просто хочет уже образумить Парикшу, да даже не вздумай думать, что кто-то посредством бхаджана или какой-то тапаси может заслужить там в кавычках такую возможность быть родителями Кришны. This idea that the Brahma has given benedictions and by this they become, this is not actually a fact. This is only, it happened, but it's only to illustrate, to give some encouragement to sadhakas in this world that by serving the devotees they can be blessed with bhakti and attain Krishna. Only this much. Он говорит, ты понимаешь, да, действительно, Брахма была эта лила, Брахма дал это благословение, но это лишь как внешняя формальность, то есть как поучение для того, чтобы одушевить садаков, серьезно практиковать и пытаться обрести благословение. Говорит, но он никак не мог дать им вот эту милость. It's impossible to become Nanda and Yashoda. Невозможно стать Нанда и Яшодой. They are the nitya parents, eternal parents of Krishna. Потому что они вечные родители Кришны. And this Drona and Dara were Nanda and Yashoda's expansions, which appeared to perform a lila to encourage the general people of the world, and then those expansions entered back into them. Эти Дрона и Дара это были экспансии Нанды и Яшоды, которые на благо человечества пришли и видят эту лилу, а потом эти экспансии вернулись снова в их изначальные тела Нанды и Яшоды. So then the Shukadev Goswami he said, Nayam sukapu Bhagavan. Dehinam gopikasuta gyaninam chattabhutanam yatha bhakti matamiha. He said that Krishna is not this Krishna of Vrindavan. Gopikasuta, who is the son of a gopi, he is sukapo, not easily attained, not so easily attained by dehinam, those who identify with their body, gyaninam, those on the path of gyan, or atmabhuta, even the eternal associates of Vaikuntha. Шримад Бхагаватам 10.9.21 говорится, что Гопика Сута, то есть этот Кришна, его не так легко достичь тем, кто Дехинам, те, кто отождествляет себя с телами Дехатма Будхи, Гьянинам, те, кто практикует Гьяну, и даже Чатма Бхутанам, то есть спутников, то есть для тех, кто находится на Вайкунхе. Krishna is Advaya Gyan Paratattva, the non-dual reality. Krishna это Advaya Gyan Paratattva, это не дуальная высшая реальность. But Dehinam, those who identify the body, they do karma. They want to attain a result independently of Krishna for themselves. Но Дехинам, те, кто осуществляет себя с телом, они занимаются кармой, потому что они хотят для себя сами раздобыть чего-то, не полагаясь на Кришну никак. So they have Pritak Bhav. У них separate vision, separate mood. Они не видят Кришну во всем. У них независимое настроение такое, разрозненное восприятие реальности, как Pritak Drisha. The Gyanis, they want to get mukti, liberation, separate from
Кришна сваруп. Гьяни тоже стремятся к своим корыстным целям, мукти для себя. Они не думают о Кришне. So they have pritak bhava. У них тоже притак бхава. And чатбабутанам means the associates of the Lord in Vaikunta. И атма бхутанам, спутники Господа с Вайкунхи, they don't have pritak bhava, they're devotees. У них, конечно, нет pritak bhava, потому что они преданные Господа, его спутники. But they don't worship Krishna in relation with Yashoda, as Yashoda Nandan. Но они не почитают Кришну в контексте его отношений с Яшодой. Они не почитают его как Яшода Нандана. So the significance is yata bhakti matam iha. Iha means here in this world. Iha значит тут, в этом мире. This is a very powerful, astonishing glorification of Рагануга Бхакти. Вот это очень мощное прославление, такое яркое, Рагануга Бхакти. The word iha signifies that the residents of Vaikuntha cannot have a love, a prem, which is so deep, which is so thick, which is so condensed as a person in Ragamarg who is worshipping Krishna as the son of Yashoda, a sadhak, iha, in this world. Это очень такое сильное заявление в этом стихе, вот это слово иха, оно создает контраст, что говорит, что даже вот эти чаатма бутанам, спутники Господа с Вайкунтхи, их любовь не настолько, то есть они не настолько могут привлечь Господа своей любовью, насколько это может сделать Рагануга Бхакта, садака, практикующий в этом мире. То есть это прославление Рагануга Бхакти. So, in this way, as if by the beating of kettle drums, Shukadeva Goswami is loudly resounding the glories of Raganuga Bhakti, the worship of Yashoda Nandan, Nanda Nandan, Krishna in Vrindavan. И вот этой игрой на вот этих победоносных громких барабанах Шукадев Госвами на весь мир трубит славу Рагануга Бхакти, Рагануга Бхакти Садны, того, как возвышено вот это понимание того, что Кришна это сын Нанды Яшоды. He's saying Gopika Suta. Он говорит, отзываясь о Кришне, говорит Gopika Suta. The people of the world know, they think that Krishna is the son of Vasudeva Devaki, but he's saying he's the son of a gopi. Большинство людей верит, что Кришна это сын Васудевы Деваки, но Шукадева Госвами говорит Gopika Suta, то есть сын гопики, пастушки. So we can say that Krishna, Swayam Bhagavan, the Supreme Lord, Akhila Rasamrita Murti, the ocean of all rasa, he is only the son of Yashoda. Поэтому мы можем сказать, что Верховный Господь Шри Кришна, Акхила Расамрита Мурти, он только сын Яшоды. How can we say this? Как мы осмеливаемся такое сказать? Upon what does the relationship of parent and son depend? А на чем основываются истинные отношения родителей и сына? Does it depend? Что определяет истинные отношения между родителями и ребенком? Does it depend on being in the womb? Это зависит от того, в чем лоне ребенок находится. From a conventional sense, you can say you are the son or the daughter of someone because you're in the womb of that person. То есть, ну да, с одной стороны, можно сказать, что вы вот биологический ребенок этого и той, что вот вы были в лоне этой матери. But when Narad Muni revived the dead son of Chitraketu Maharaj, he said, "Go and console your parents." He looked at the crowd of people. He said, who are my parents? And in which life are these my parents? А когда Нарада Муни вернул к жизни сына Читракету Махараджа, оживил его и сказал: "Пойди, успокой своих родителей." Юноша смотрел таким как слепым взором на толпу и сказал: "А кто из них мои родители? И подскажи мне, из какой жизни это мои родители?" Because no one is a parent of anyone from the paramartic perspective. Потому что с высшей точки ракурса парамартика ракурса никто не является ничьим родителем и ребенком. See, Krishna, everything about Krishna is the paramartic perspective. So how can he be the son of anyone? Все касаемо Кришны, это парамартик, трансцендентная перспектива, поэтому как он может быть чьим-то ребенком? Only being in the womb is not enough. Недостаточно побыть в чем-то лоне. You know, Krishna went into the womb of Uttara.
Кришна был в лоне утры. To stop the Brahmastra weapon of Ashwatthama. Чтобы защитить Парикшит Махараджа там от Брахмастры, которую запустил Ашватама. But no one says Krishna is Uttara Nandan. Но Кришну же никто не называет сыном утры. Oh, Lord Varahadev came from the nose of Lord Brahma. Варахадев появился из носа Господа Брахмы. But no one calls the Varahadev Brahmanandan. Но его Брахманандой никто не называет сыном Брахмы. Lord Nrisimhadev came from a pillar. Нрисимхадев выбрался из колонны. That is called a stamba. Stamba. But no one calls him Stambanandan. Его никто не прославляет как Стамбанандану. So only appearing from someone, this does not make you Nandan. То есть недостаточно просто откуда-то появиться, чтобы стать сыном. What is the basis of relation? На чем основываются истинные утрадительские отношения? Only pray. На любви. Only love is the basis. То есть любовь определяет. Just like the Yoga Maya, she came from the womb of Mother Yashoda. Йога Майя тоже она проявилась из лона мамы Яшоды. First Krishna, and then Yoga Maya. Как младший, то есть вначале появился Кришна из лона Яшоды, а потом Йога Майя. But on Raksha Bandhan day, did she come and tie a rakhi on Krishna's arm? Но в день Raksha Bandhan она. Like his sister. Она приходила в качестве сестры завязать раки на руке Кришны. On Bratri Dvitiya? Или в день Bratri Dvitiya? Does Krishna go to the house of Yoga Maya and have a feast there? Кришна ходит на торжественный обед в дом Йога Майи. So where is the relation of brother and sister? Поэтому что определяет вот эти отношения брата и сестры? So only being born from the womb is not the measurement. То есть просто родиться из чего-то лона не решает. Everything is based on prey. Все определяется любовью, By премой. The prayer of Nandanishti, the eternal perfect love, Krishna, he fully accepts. Oh, I am your lala, you are my mama. То есть вот эта совершенная, вечная родительская любовь Нанды Яшоды настолько радует Кришну, он полностью принимает ее и считает себя их ребенком, сыном. So, leaving behind the world of Aishwarya. Поэтому оставив позади мир Айшварии. Let's go to Gokul. Давайте перенесемся в Гокулу. In chapter 5, see Shukadev Goswami, it is written there. Sri Shuka Uvacha Nandastvatmaj Utpanni Jatalada Mahamanaha Ahuyavi Prambedakyan Snata Suchi Alankritaha. Шримад Бхагаватам 10.5.1. Шукадева Госвами сказал, that when Krishna was born, когда родился Кришна, Нанда Махарадж, who is very, very generous, he was overwhelmed with joy. Нанда Махарадж, который и так по природе великодушен, он преисполнился радостью. There was a big celebration. Состоялся праздник. The bridge buses were throwing yogurt at each other. Пранибаси бросали друг друга йогуртом. So here, Sri Shuka Uvacha means Shukadev Goswami was very beautiful when he was describing this lila. Sri Shuka Uvacha. Слово Шри указывает на то, что Шукадев Госвами выглядел очень красивым, когда он поведал эту лилу. Because he was in so much ecstasy, his hairs were standing on end. Tears were flowing from his eyes, he was trembling, all the sattvic bhavs were decorating him. So he was Sri Shuka. Он был Шри, красивым, потому что он был украшен сатвика бхавами, слезами на глазах, там, мурашками на коже, стоящими волосами на теле, дрожью тела. And because in his trance he was there at that celebration. И потому что он уже был в самадхи, в своем самадхи он участвовал в празднике рождения. And the bridge buses were throwing yogurt, so it started while he was telling the lila, the yogurt began to manifest on his face and on his body. И он видел, как браджабаси. From his trance it was manifesting. Он был там среди этих браджабаси, которые бросались йогуртом, пока он повествовал эту лилу, Парикшит Махараджу, капли йогурта стали проступать на его лице. So Sri Shuka Uvacha. Sri Shuka Uvacha. Now Shukadev Goswami describes in 18 verses the essence of Ananda Tattva. И в последующих 18 стихах Шукадева Госвами поведает о суть Ананда Таттвы. In all the four rasas, Dasa, Sakya, Vatsali, and Madhurya, love has, or rasa, has two aspects. Yog and ayog, meeting and separation. То есть во всех расах, дасья, сакья,
Ватсалье и Мадхури в расе есть две составляющих – йог и айог, встреча and и разлука. The meeting goes through four steps. И встреча проходит четыре этапа развития. Апрапти. That means not attain the meeting yet. Еще не достигнутая встреча. Прапти – attain the meeting. Прапти – достигнутая встреча. Бхукти. Бхукти. Means relishing the meeting. Вкушение встречи. And then Сиддхи. И Сиддхи. That is, oh, everyone is completely satisfied. То есть полное удовлетворение всех участников. So at first, Nanda Baba, he had not attained Krishna. Сначала Нанда Баба был лишь в ожидании Кришны, у него не было этого сына. Апрапти, he was in the womb. Когда Кришна был в лоне мамы Ишоды, это был вот этот этап апрапти. Then it became прапти, Krishna was born. Наконец-то Кришна уже родился, прапти. But then there was бхукти, how he relished the birth of Krishna. Затем наступил этап бхукти, как он наслаждался тем, что у него появился сын. And then Siddhi, how that relishment came to the topmost satisfaction. И потом состояние вот этого всеобщего блаженства. So Shukadeva Goswami will explain all of these gradually. И постепенно Шукадева Госвами объяснит все эти этапы. In the dynasty, in the Yadu dynasty, there was a king named Devamitha. В династии Яду был царь Девамитха. And he had a Kshatriya wife and a Gop wife. У царя было две жены. Одна была кшатрияни, а одна была гопи. From the Kshatriyani wife, he had a son whose name was Surasen, and that was the father of Vasudev. And from the Gopa wife, he had a son whose name was Parjanya. То есть от жены, которая была из воинской касты кшатрияни, у него родился сын Сурасена. А у жены, которая была пастушкой, у него родился сын Парджанья. So, Parjanya, he did great austerities and worshipped Ashisheshwara Mahadev. А Парджанья совершал множество аскез, поклоняясь Ашишешваре Махадеву, Господу Шиве. And received benedictions from him. И получил благословение у Шивы. And he married Variyasi, and they had five sons. И он женился на Вариеси, и она родила ему пятерых сыновей. Eldest Upananda, then Abhinanda, then Nandan, Nanda, and then Sunanda and Nandana. Пять сыновей, начиная с Упананды, потом Абинанды, Нанды, Сунанды и Нанданы. Нандана, yeah. And they also all got married. Все они тоже нашли себе достойных жен. So Upananda married Tungi. Упананда женился на Тунги. Abhinanda married Pivari. Абинанда женился на Пивари. Нанда married Яшода. Нанда женился на Яшоде. Сананда married Кувалай. Сананда женился на Кувалай. And Нандана married Атулья. А Нандана женился на Атулье. So in this way, these are later they would become Krishna's all uncles and aunties. Все эти вышеперечисленные личности это будущие дяди и тети Кришны. So Нанда Баба, he was the middle son. Он был средним сыном. So when Parjanya wanted to retire, then he said, "Oh, we'll make a big Abhishek ceremony, and the Yuvraj, the next the king, will be Upananda, my eldest son." И когда Парджанья решил, что уже пора ему уйти в отставку, уже сойти с престола, он решил передать бразды правления общиной пастушеской этим царством своему старшему сыну Упанандане. So он объявил, что завтра будет церемония коронации Упананды. All the Brijbasis came and also many Mathurabasis came for the big ceremony, the coronation ceremony of Upananda. Но когда разошлись новости об этой церемонии коронации, туда съехались гости из Матуры и совсюду из Браджа. And just when Upananda was about to be crowned, the king of Braja. В тот момент, когда уже должны были короновать Упананду царем Браджа, he stood up and with tears in his eyes he addressed the crowd. Он встал и со слезами на глазах обратился к присутствующим. He said, though it's supposed to be my coronation today, everyone's eyes are on my younger brother Nanda. Он сказал, несмотря на то, что сегодня мой день, день моей коронации, глаза всех присутствующих не отрываются от моего младшего брата Нанды. Because he's the embodiment of sneha, affection for everyone.
все присутствующие не могут оторвать взоры от моего брата Нанды, потому что он само олицетворение любви и заботы о людях. Though he's my younger brother, but I'm not equal to him in any way. Несмотря на то, что он младший брат для меня, все равно я не равен ему ни в чем. So that's why my name is Upananda. Поэтому меня и зовут Упананда. Upa means less. Префикс «упа» указывает на что-то меньшее. And it can mean close by. Или на близость к чему-то. And it can mean following. Или означает следовать за ним. So because I am less than Nanda, because I always want to stay very close to Nanda, and because I will always follow Nanda, therefore my name is Upananda. Он сказал, вот, потому что я менее значительный, чем Нанда, потому что я всегда следом хожу повсюду за Нандой и хочу быть рядом всегда с ним. Поэтому меня зовут Упананда. It would be better and more auspicious for all of Braja if he will become the king. Будет правильней и лучше для всех Браджабаси, если мой брат станет следующим царем. So then Upananda, he took the Raj Tilak that was meant for him and he gave the Raj Tilak to Nandamaharaj. И тогда Упананда сам подошел к младшему брату и нанес ему на лоб Раджа Тилаку, которая была предназначена для его собственной коронации. And sat Nandamaharaj on the throne. И подвел брата к трону и усадил его на and трон. And seeing the brotherly love between them, all the Brijbasis and all the guests there, they were crying. Все гости, все подданные, видя вот это проявление братской любви, все прослезились от. They said, "Satyam, these words are true." И все признали правильность вот этого выбора. And the demigods even showered petals from the sky, flowers. Даже девоты подтвердили то, что вот это санкционировано ими, они стали осыпать всех лепестками с небес. Нанда Баба Ки Джай! In this way, Nanda Maharaj became the ruler of Braj. И вот эта история того, каким образом Нанда Махарадж, будучи там средним братом, стал правителем Браджа. And he ruled over everyone so nicely. Он правил самым идеальным образом. And gradually became 80 years old. Постепенно он повзрослел, и ему уже исполнилось 80. And he still had no son. Но у него все равно не было детей уже. The Brijbasis were so worried about him. Usually, if a person doesn't have a son, they do yagyas to get a son. But the Brijbasis, they're doing yagyas so he could get a son. Все жители Браджа так переживали за Нанду Махараджа. Обычно, если у людей, у пары нет детей, они сами заказывают яги и, ну, браманов. А тут все за них заказывали постоянные яги, чтобы поскорее у Нанды Ишоды был наследник. So, Nanda Maharaj and Yashoda, they came together to have a private meeting. Нанда и Ишода решили обсудить эту ситуацию. Ишода сказал, you know, they're doing yagyas for us. Ишода сказал, ты знаешь, что они за нас яги все время проводят? Нанда Махарадж said, it will fail. Нанда Махарадж сказал, да это не поможет. It cannot be a success. Все равно ничего не получится от этих яги. Why not? Почему? Нанда Махарадж said, because. I had a dream. Нанда сказал, да потому что мне сон приснился. I saw a very beautiful child. Я видел такого красивого ребенка. With big fat chubby cheeks. Такими толстыми щечками. And beautiful lotus eyes. Такими большими глазами, подобными лепесткам лотоса. He was sham colored. Этот ребенок был цвета шьям. And he was playing in your lap. И он сидел на твоих коленях и играл. He was drinking your milk and some milk was here and there on his face and on your body. Он пил твое грудное молоко, и его лицо было покрыто капельками молока. He was wearing bracelets and Nupur ankle bells. На нем были такие красивые браслеты, колокольчики на лодыжках. Black kajal on his eyes. Его глаза были подведены черным карандашом. And dots to protect him from the Buddhinaja evil eye here. Dot here. Там у него. And on the palms of his hands and on the soles of his feet. И там у него были черные точечки тоже от глаза, там и на лбу, на ладошках, на ножках. And he's so beautiful. No karma kanda could ever result in having such a beautiful son. Я понял, он такой был неземной красоты этот ребенок, что никакие карма канда яги не могут призвать нам такого сына. Mother Yashoda began to shed drops of tears. Мама Ишода вдруг расплакалась. She said, "So many times I was walking and I could feel someone pulling my skirt." Она призналась мужу, ты знаешь, сколько раз я ходила по дому и чувствую, кто-то тащит меня за подол юбки. Mother Yashoda, I have also experienced this child. Я тоже этого ребенка видела. Nanda Maharaj said, what will we do? Nanda Maharaj спросил, что нам делать, Ишода? Mother Yashoda said, oh, I heard that the Purohits
The priests, they were talking and they said, if someone follows the Kadasi Brat very strictly for 1 year, then, oh, they can fulfill any desire. Мама еще сказала, однажды я услышала, как брахманы говорили, что если кто-то очень строго будет следовать Экадаши врат в течение 1 года, то человек сможет исполнить любое свое желание. So then, Nanda and Yashoda very strictly followed Ekadasi and Dwadasi Brat. И тогда вдвоем уже Нанда и Ешода стали очень строго соблюдать Экадаши и Двадаши брат. For 1 year, and prayed to Lord Narayan to have such a beautiful son that they had seen. Целый год они так соблюдали Экадаши, Двадаши, Врата и молились Господу Нараяне, умоляя его дать им вот этого особенного ребенка, которого они видели. So then, after some time, Mother Yashoda conceived. She became pregnant. И через некоторое время мама Яшода забеременела. She saw in a dream one beautiful golden girl bought one charm-colored boy and placed her in her womb. Она увидела во сне, как девушка такая золотистого цвета подводит ребенка цвета шьям и кладет в лоно ей. So, when a woman becomes pregnant, if her complexion is a little bit reddish, it means she'll have a girl, and if it's a little bit yellowish, it means she'll have a boy. So the Brijvasis were coming and looking at the complexion of Yashoda, and ah, it will be a boy, because she's looking yellowish. То есть по местным приметам Браджа, если беременная женщина, если лицо у нее красновато, она родит девочку. А если она желтеет, значит мальчика. И так как местные женщины определили по цвету желтоватому оттенку лица мамы Ешоды, что у нее точно будет мальчик. And they were doing the shakun, that means seeing omens. И они все время наблюдали за приметами. One gopi said, I was collecting some kajal. Одна гопи говорит, я замешивала каджал. And it came like a mountain. It was in the shape of a mountain, not like a chula, like a stove. So that means it will be a boy. Каджал проявился в форме горки, а не как в форме горки, а не чула это печка. Chula is a stove, Indian stove. Это индийская печка. Это как горка, а не как углубление. Говорит, поэтому это точно будет мальчик. Another gopi said, oh, I have so many bangles, I didn't count them, but today I counted them. 1, 2, 3, 4. And it was an odd number. So odd number means it will be a boy. А другая подруга Ешоды сказала, ты знаешь, у меня на руке столько браслетов, я их никогда в жизни не считала. Сегодня решила все-таки посчитать, и вышло нечетное число, значит, будет точно мальчик у тебя. Mother Yashoda is a sadhvi, that means a female sadhu. Мама Яшода по природе, она садви. She is very self-controlled. Her senses are fully under control. Полностью контролирует свои чувства и ум всегда. But now Mother Yashoda was feeling cravings. Но тут у нее появились странные желания. I feel like eating a big pile of makan with a tulsi leaf on it. Чего-то ей стало хотеться все время скушать множество масла, украшенного туласи. Someone was hungry. Кто-то уже там голодненький был. So in this way, gradually the pregnancy was going on. Постепенно проходили месяцы этой беременности. In the fifth month, they did the Pumsavan Samskar. На пятый месяц провели Пумсаван Самскару. Which purifies the womb. То есть очищение лона беременной женщины. And the Simantu Nyai. That means that Nanda Maharaj put some aushadi, some Ayurvedic herbs up the nose of Mother Yashoda. И такую церемонию, где Нанда Махарадж вложил аюрведические травы в ноздри мамы Яшоды. Because if this is done in the fifth month, then the baby will be very strong. То есть если это вовремя в пятый месяц беременности сделать, гарантирует, что ребенок будет здоровым и крепким. So then, at midnight. А потом в полночь. In the Gokul. В Гокуле. Then Mother Yashoda gave birth to this very beautiful Shyamala. И наступил этот самый день, и в полночь мама Яшода родила своего Шьямала. And she fell asleep. И тут же заснула. Everyone fell asleep. Все заснули в Гокуле. In the meantime. В это самое in время. In Mathura. В Матхуре. When Yogamaya became Durga.
Когда йога майя преобразилась и стала Буддой. At that exact moment she said to Kamsa, "What's the use in killing me? The child who will kill you has been born elsewhere." Когда Дурга оповестила Камсу, да какой толк пытаться убить меня, когда тот, кто убьет тебя, уже родился в другом месте. At that exact moment has been born elsewhere. When Durga said this, then all the Brijvasis woke up. И как только она это провозгласила, родился в другом месте, тут же проснулись все Брижваси. Rohini saw a beautiful boy had been born to Yashoda. Rohini увидела, что рядом с Яшодой лежит красивый малыш. And Nandamaraj's sister Sanandabua. From the Prasuti Gar, from the maternity ward, she went to Nandamaraj and told Nandamaraj, "You have a son." Санандабуа, сестра Нанды Махараджа, бросилась бежать из родильной комнаты к Нанде Махараджу и стала поздравлять его: "Ты, у тебя сын." So, therefore, Shukadev Goswami is saying this verse. И поэтому Шукадев Госвами произнес это. Нандас тватмаджа утпане чата. Hada Mahamana, Mahamana, the very generous Nanda Maharaj. Hada, he was overjoyed because he's the Atmaja, his own son, Utpana, Jata was born. То есть щедрый Нанда Махарадж преисполнился радости, потому что Атмаджа, его собственный сын, Утпане родился. So here, Atmaja Utpane Jata Ladho has three anvay, three ways of interpretation. Вот это словосочетание трех слов атмаджа утпане джата ладо трактуется тремя образами. First, Nanda Maharaj was alad. He was so overjoyed that he had атмаджа, his own son. Нанда Махарадж был алад, потому что он был настолько рад, потому что у него появился атмаджа сын. So Shukadev Goswami says Krishna is the son of Nanda. То есть тут He's not an adopted foster child. То есть тут Шукадева Госвами дает понять, что это кровный сын, биологический сын Нанды, Атмаджа, это не приемный сын. Then Jata Alada, he was overjoyed that his son was born. Jata Alada, он был счастлив, что его сын родился. That means he didn't just drop out of the sky. Там не свалился с неба. Land on a lotus flower, something like this. Or just appear. Капусте или на цветке лотоса где-то, что он родился по-настоящему. And Atmaja Utpane Jata Alada, the way in which he was born, Utpanna, then this gave Alad, gave joy. То, каким образом он родился, порадовал Нанду. That means the way he was born with a two-handed sweet form, that's the form that gave joy to Nanda Maharaj, not that he came with four arms and then he turned into another form and this other form gave joy. But the very form in which he was born was the cause of joy to Nanda Maharaj. Атмаджа утпане джата лада, что тот облик, в котором ребенок родился, радовал Нанда Махараджа, что у него не родился сын с четырьмя руками, потом там изменил руки, стал там с двумя руками. То есть родился очень сладкий сын. So Ahuya Vipran. Means Nanda Maharaj invited the vipras, the brahmanas. Nanda Maharaj тут же пригласил випр, то есть брахманов. Actually, they came without his invitation. На самом деле, они уже собрались во дворе, вот дома незваные. And they came saying, "Badai, badai, congratulations!" Они уже толпой стали входить там во двор дома, крича, "Badai, badai, поздравляем тебя, поздравляем!" Nanda Maharaj is very funny. He has a very dry sense of humor. Nanda Maharaj британское чувство юмора такое интересное. Nanda said, "Badai, why? Why badai?" Он сказал, "С чем вы меня поздравляете?" Такое. The brahmana said. You cannot cheat us. We know we are great astrologers. We have calculated it. You have a son. We know. You cannot hide it. Мы астрологи, мы уже все посчитали. У тебя сын родился. And we have already made the horoscope. Here it is. А вообще уже гороскоп его составили и принесли тебе. Then Nanda Maharaj took the horoscope and put it on his head. Nanda Maharaj обрадовался, схватил гороскоп, положил And then placed it in an elevated place in his house with great respect. Положил где-то там на возвышении в доме там. So then. Ahuyavi Pran, then he invited the Brahmanas, please come, come, come. Тогда он стал уже приглашать, зазывать брахманов. Because I never had a son before. Вот что делать, у меня никогда сына So I don't know what to do. Понятия не имею, что мне надо делать теперь. So then
The Brahmanas explained to Nanda Maharaj. Brahmani тут же все объяснили, что надо сделать. Ahuya vipran, Veda gyan. They made the gyan. They know the Vedas. They made the chart. Veda gyan. Они все знают Веды. Snataha. Snata means you have to take a bath. When your son is born, you have to make a ritual bath. Они ему тут же объяснили. Ты должен принять омовение, раз у тебя родился сын. So then, all the bridge basses playing drums, blowing on horns. And singing and dancing, they went marching off with Nanda Maharaj for his ritual bath in the Jamuna. Тут же все пастухи там собрались вокруг Нанды Махараджа там с рожками, музыкальными инструментами и торжественным шествием они сопровождали его к реке. So, usually in the summertime, then Jamuna is lean and thin. But that last night there was heavy rain, so the Jamuna was very, very broad with high waves. Обычно летом вода в Ямуне, там уровень воды мелкий такой, но так как прошлой ночью лил дождь, то Ямуна была полная, из краев выходила. Nanda Maharaj is a very good swimmer. Nanda Maharaj чудесный пловец. So he came to the ghat on the bank of Jamuna, where they have a very high pagoda and pier going out into the Jamuna. Зашел там к этой одной из беседок там на гате. And then he ran and did a big dive. Разбежался и нырнул туда головой вниз. And a person is meant to satisfy their ancestors by offering oblations. That's called tarpan, oblations of water. То есть у каждого человека есть долг совершать подношение своим предкам, своему роду. So when Nanda Maharaj from the high place, he did a perfect 10 out of 10 dive. И когда с высоты ласточка он там полетел, там идеально этот нырок сделал. Then when he hit the water, then the water splashed like this, and it was like a tarpan, and all of his ancestors became satisfied. И когда он заднырнул в воду и пошел этот большой всплеск воды, это было как лучшим подношением для всех его предков тарпан. So then, Nanda Maharaj, he went deep under the water and he swam under water for a long distance. Он нырнул очень глубоко и плыл под водой. And all the bridge bass on the bank. А бриджбасы стояли, ждали, where did Nanda Maharaj go? Думали, когда он вынырнет, где он, что происходит, уже долго времени его. Then after a long time, right in the middle of the river, he popped up. Right, через долгое время, прямо посередине ему, но он вынырнул довольный. I have a son! У меня сын родился! So then his friends were like, come on, Nanda Maharaj, let's go. Друзья, now is not the time for playing around. We have many things to do. Come on, come on. Друзья звали, вот, давай вылезай уже обратно. Не время сейчас резвиться, дел много. So then, only by taking a bath, a person does not become purified. Само по себе омовение не считается очищающим. So, snata, suci. Suci means purification. Сучи — это очищение. So how do you, if you take a bath, you're not pure until you're put on tilak. То есть если вы даже пошли приняли душ, вы не считаетесь чистым, пока вы не нанесли тилаку. So then Nanda Baba, he put on tilak in 12 parts of his body with mantras. Nanda Maharaj нанес 12 тилаков мантрами. And then alankritaha. Alankritaha. Snata Asuchi Alankrita Shukadev Goswami is saying. Омылся, но там очистился. Now it was time for Nanda Maharaj to decorate himself. И наступило время нарядиться. So he put on beautiful silk cloth. Одел красивый там кафтан шелковый. Decorated with silver and gold threads. Там все было прошито серебряной и золотой нитью. And then he got a very colorful, expensive waist cloth. Потом дорогой кушак там завязался. And he has like quite a big belly. Так как у него большой животик. So then he wrapped the waist and he tied it like that to lift his belly. Вот этот кушак очень туго затянул на животе, чтобы втянулся живот. So then he got another colored cross with many printed patterns on it. Взял потом ткань такую цветную, пёструю, там с разными узорами. And he wrapped it and made a big turban. И смастерил себе шикарный тюрбан. And everyone looked, И все с восхищением. This turban is very fine. Любовались, ну и тюрбан у тебя. Yeah? It's not every day you can make a fine turban. Не каждый день удается хороший тюрбан замотать. Just like sometimes someone plays a piece of music, but it doesn't exactly
It's not exactly perfect, and it doesn't make astonishment. Так иногда музыканту не каждый день удается там шедеврально сыграть от всех. Every time you cook pudding. Заморозить. Каждый раз. Every time it does not taste magnificent. Не каждый раз ваш тортик испекается идеально. So in the same way, every time you make a turban, it doesn't always come out good. Тюрбан тоже в такой категории. Не каждый раз удается его идеально завязать. But on this day, when he made the turban, all the parts with the prints, they just happened to come out in the right places all over the turban. Сегодня ему повезло, когда он его заматывал, спонтанно вот этот принт на ткани, они так выложились прямо идеальным узором таким. And everyone's perfect. И все оценили по достоинству этот тюрбан. So then he put rings on every one of his fingers. Затем он стал одевать кольца, перстни там. And jeweled rings also on every one of his toes. И на пальцы ног себе одел там кольца сегодня. Then he started putting on armlets on his arms. Браслеты себе на предплечье одел там. And so many bangles on his wrists. Множество еще одел себе на руку. On the top of the bangle there was a big one with the mouth of a lion. Потом у него был такой большой браслет там с пастью льва. And then all the other bangles and the last one it had the shape of an elephant on it. То есть верхний браслет там был с пастью льва, а замыкающий там на запястье там с этим. Then he put on so many jeweled necklaces. Стал одевать потом цепи, ожерелья. And garlands of flowers. Гирлянду цветочную. Mm-hmm. And he put on earrings. Серьги. With the tops as well. И наверх. With the chains and the tops here, like this. Цепочка там и крепление кверху уха. And his mustache is mixed black and white. У него уже седина в бороде есть. So he combed his mustache. Made the ends like this over his teeth. Он стал закручивать кончики усов себе, приподнимать их вверх. So then he got two strings of pearls and put two strings of pearls on his turban. Нашел две нити жемчуга и прикрепил к своему тюрбану. And then he put a crown of jewels on top of the turban. А сверху еще тиару закрепил, там корону одел поверх тюрбана. Then he was looking for some more decorations. И искал, чтобы еще одеть. So. Присматривал. On one side, he found a flower that was made of jewels and put this jewel flower made of jewels on this side of his turban. And on this side, he put a big white peacock feather. И с этой стороны он нашел там заколка была из каких-то самоцветов в форме цветка, он закрепил ее на тюрбан, а на другую сторону белое павлинье перо прикрепился. So then, he has very dark, thick eyebrows. У него такие густые, темные брови. And beautiful lotus eyes. И прекрасные лотосные глаза. And then the last part of his outfit, he took a stick. И последняя деталь, он взял посох в руки. It was a golden staff with jewels. То есть золотой посох, украшенный. And he stood up with his stick like this. Стразами, и он стал гордо с этим посохом. And everyone said, Нанда Баба! Все в восторге завопили. Нанда Баба! It looks as if Vatsalya Rasa personified has made appearance before our eyes. Нам кажется, что само олицетворение Vatsalya Rasa предстало перед нами. Any idea? I think it's batteries. He'll take care of it. So then, Nanda Maharaj was decorated with so many ornaments. One of the bridge passes, for a joke, he began to complain. Oh, just see, this old person is so decorated. Usually old people don't dress up so much. На Нанде Махарадже было столько этого украшения, что кто-то из друзей стал шутливо там говорить, да посмотрите, как наш старикан нарядился сегодня, потому пожилым не положено так слишком. But Nanda Maharaj quickly put him in his place. He said, "You may be old, but I'm not old. I just had a son." Нанда Махарадж сказал, какой старикан, у меня сын родился сегодня. Ты старикан. So then Nanda Maharaj went into his palace. И гордо зашагал в свой дворец. To join the ritual functions there. Чтобы присоединиться там к торжественным церемониям, ритуалам, которые уже начали проходить во дворце. The brahmanas were chanting the swasti vachana. Браманы молились. Ом свастино Говинда, свастино Ачютананто, свастино Васудево Вишну Дадату, свастино Нараяно Наровай, свастино Падманава. And all the rituals were going on. И проходили разные торжественные ритуалы, звучали повсюду во дворце мантры.
And then there's a special ceremony where the father has to write the Saraswati Beej, Hrin, on the tongue of the newborn baby in honey, yogurt and ghee with a golden stick. So Nanda Baba came there with his golden stick and he dipped it in the honey, yogurt and the ghee and he wrote Hrin on the baby's tongue. Есть один особенный ритуал, когда отец ребенка должен подойти и на языке ребенка золотой палочкой, обмакнув ее там в йогурт, ги и мед, написать хрин. Это бич Сарасвати. And then Nanda Baba sat down in the Yajna Mandap, and along with the brahmanas there, he did the Pitri Puja and Deva Puja, worshipping the ancestors and the Devatas. Nanda Maharaj написал хрин на языке Кришны, затем пошел, сел там в яге брахманов, там они поклонялись роду, там Питри, там всем молились. Деватам. Then he distributed 2 million cows to the brahmanas. Затем он пожертвовал 2 миллиона. 20 lakhs. 20 лакхов, 2 миллиона коров брахманам раздал. That's why it says here. Maha Manaha, поэтому, meaning Nanda Maharaj, very, very generous when his son was born. Поэтому там и говорится Мана Манаха, что он и так щедрый от природы, а тут он вообще настолько был великодушным, он так одарил. Each one of the cows had golden horns and silver hooves. Всех коров были золоченые рога и посеребренные. And they were decorated with yellow handprints of Haldi. Все были разукрашены вот этими отпечатками халди рук. And they had strings of pearls in their tails. И на хвостики, к хвостикам были привязаны там нити жемчуга. Mm-hmm. And he was sending servants, so take these cows to that Brahmin, take these cows to that Brahmin. He didn't deliver personally, but he was sending servants to deliver so many cows to each of the brahmanas. То есть он сам посылал своих поручных людей, говорит, так, вот этих коров отведи этому брахману, вот этих доставь этому брахману. Самому некогда было это сделать, но он разослал своих представителей. When the brahmanas were seeing all these cows coming to their houses, they were amazed. Когда брахманы увидели, что с улицы ведут этих коров в их дома, они были в шоке вообще от радости. One brahmin said to the other brahmin, we'll have more cows than we have space. А брахман стал другому, говорит, я не знаю, уместятся ли все эти коровы в хлеб в нашем доме. What will you do? Turn your whole house into a гошала? А что ты будешь с этими коровами делать? Что, дом в гошалу себе там? We'll have nowhere to sleep. Нам самим спать негде будет с этими коровами. Another brahmin said, "Don't worry. Now we have no need to cook." А другой брахман сказал: "Да вы не седуйте так. Там теперь нам вообще готовить не надо." With all these cows, we'll just live on rubbery and rasamalai. Мы теперь будем жить на сгущенном молоке, там и расамалай. So in this way, Jata Lada Mahamana Nanda Maharaj was very, very generous. Такой щедростью выражал свою неописуемую радость Нанда Махарадж. Giving to whom? Vipra. Кому он давал? Випрам. Випра means вишеш. Прати means return. If someone is a випра, if you give a brahmin, if you give them something, oh, it will come back many times, thousand times in return. Вот эта особенность этимологического происхождения слова випра, вишеш, особенным образом пра возвращается. То есть если то, что вы даете, это настоящему брахману, вам 100 крат вернется. So if a child has been born and you have done this ceremony, then after that you are considered to be asoch, not pure. То считается, если в доме родился ребенок, то есть домочадцы считаются загрязненными, асоч. So then you have to have some time when you cannot do any rituals or anything. For women or all the house members? For the woman, also for another part. То есть для женщины, которая родила, и также в семье, они считаются асоч, то есть какое-то время они не могут некоторые ритуалы совершать. So after the navicheda and the cutting of the umbilical cord. После того, как перерезают пуповину. This is very important because if someone says that Krishna is the son of Vasudev and Devaki, then it must be a very long umbilical cord. Это важный. Because the cutting was in Gokul. Брахмана, потому что если кто-то настаивает, что Кришна. So it must be the son of Nanda and Yashoda. То Кришна сын Васудева и Деваки, то, наверное, пуповина была очень длинной, чтобы в Гокуле ее перерезали.
Потом, скорее всего, все-таки он сын Нанды Яшоды. Придется признаться всем. So now because of the asoch, then Nanda Baba, he's just sitting for 10 days. He cannot do any pujas or anything for 10 days. То есть из-за вот этого периода асочи, то что 10 дней Нанда Баба не мог никакие ритуалы проводить. But then, when the 10 days are over, then they can make the celebration. Но через прошло когда 10 дней, то могли организовать уже праздник. So Nanda Maharaj called so many musicians. Нанда Махарадж созвал музыкантов повсюду. And they came with drums and horns. Они принесли там все свои инструменты, барабаны. And they were playing them loudly, and there was so much ananda at this festival that sometimes the horns they just blow themselves without anyone blowing them. Праздник был таким радостным, столько ананды, что иногда эти рожки дули сами в себя, никто в них не дул, они все равно звучали там. Oh, Braj had been cleansed and decorated. Брайджа, все во Брайджа было украшено, убрано. So Shukadeva Goswami in Srimad Bhagavatam, he describes, because he's there, first the gates of the village, then the courtyard of Nanda Baba's house, then his house, and then the rooms inside. Shukadeva Goswami explains them in that order, because in his trance he's entering and going through all these places. Так как Шукадева Госвами участник всех этих лил, и он в трансе, он пересказывает это Парикшит Махараджу, он описывает вначале ворота, потом двор Нанды, дома Нанды Махараджа, затем уже вход в дом, затем уже комнаты в доме, потому что в этой последовательности он все видит, он вместе с потоком гостей идет в гости к нам. First, there are so many ornamental gates for the festival. Вначале там было много арочек таких торжественных, как. Some were made of cloth. Некоторые арочки из ткани были. Some were made of leaves. Некоторые арочки были сделаны из листьев. Then some, like there's a gate made of cloth right there. I can see. Вон у нас там арочка из штор. So then there was a gate made of leaves, and then a gate made of flower garlands. Арка из гирлянд цветочных свиток. And then a gate made of pearls, come with Shukadeva Goswami, going to Nanda Bhavan. А потом арка уже там были обвита жемчугом, нитями жемчуга. И Шукадева Госвами, он идет вместе со всеми в Нанда Бхаван входит. And then, when he got inside into the courtyard, there were so many beautiful decorated cows decorated with cloths and with peacock feathers also on there. Там было столько наряженных коров, у всех были такие там всякие шали на спинах, павлиньи перья у них были там. Previously, before Krishna was born, Nanda Maharaj did not decorate himself very nicely. He thought, I'm an old person, it's not appropriate. But now, he was decorated very beautifully, and he was telling everyone else, you also have to decorate, you should be decorated. До рождения Кришны Нанда Махарадж особого внимания своей внешности не уделял. Он никогда там не наряжался, ему не было дела особо до своего вида. Но сейчас, с момента рождения Кришны, с самого первого дня он стал наряжаться очень красиво, ярко и убеждать всех других тоже понаряднее одевайтесь. So in the morning was the time for everyone to bring gifts for the child. И утром все. And gifts for the house of Nanda and Yashoda. То есть на утро была назначена эта церемония того, когда гости приносят подарки Нанде и Яшоде. So all over Braj there was so much excitement. The maids woke up early and said, Hey, why are you still sleeping? It's time to go. То есть ажиотаж. So the house of Bhadi Ashoda. С утра начался ажиотаж, сначала там все домработницы проснулись, все там потом гопи проснулись, все друг друга будили. Вставай скорее, скоро надо к Яшоде идти. So then all the ladies, even the old ladies, they decorated themselves with Sola Shringar, 16 types of ornaments and cosmetics. Юные и пожилые, даже гопи, все нарядились, одели Сола Шрингу, там Двада Шабаран, это Абарану. And even though they move very slowly and gracefully like swans, this morning they were setting out to Nanda Bhavan, and they were moving quickly, and their whole bodies were jiggling. И даже те пожилые дамочки, которые обычно медленно передвигаются грациозно, как лебеди, сегодня двигались гуськом очень быстро, все тряслось там под шелком. Their ankle bells and ornaments were jingling. Там тряслись их ножные колокольчики, все их ожерелья. Flowers falling from their hair like rain. Цветы как под потоком дождя падали, высыпались у них из волос. And their children were following behind, and every now and then they would turn around and say, "Come more quickly." И дети бежали вслед за матерями, мать иногда поворачивалась быстрее за мной, за мной. So then, when they arrived
Ananda Bhavan, then they covered their heads with their gonglet, with their veils. Как только женщины доходили уже до ворот Нанда Бхавана, быстро все прикрывали свои головы. And very respectfully gave pranam to Nanda Maharaj. Потом они заходили, очень почтительно кланялись Нанда Махараджу. Greeting all the elderly ladies and others, Nanda Maharaj said swagatam, and he showed them to the way to where Yashoda was. Нанда Махарадж очень радушно приветствовал всех этих старших гопи и свагатам, и жестом показывал им, где комната, в которой ждет Яшода. Now all the older ladies with their children, все эти старшие женщины, they arrived in the room of Mother Yashoda and took off their veils. В сопровождении своих детей вбегали в комнату к маме Яшоде, тут же скидывали с себя эти накидки. And gave blessings. Chiranjeevi Baba, may you have a long life. И тут же благословляли, живи долго. The gopis all surrounded Mother Yashoda and said, oh, you must be so proud that now you have a beautiful baby boy. Все женщины окружили Яшоду и сказали, ты, наверное, так гордишься, что ты родила такого красивого, здорового сына. Мадхи Яшода said, no, I'm not proud at all. This is all only by your blessings, all the blessings of you bridge buses. Яшода сказала, с чего мне гордиться, все это по милости, по вашей милости, вашими молитвами у нас такой сын теперь появился. So then Krishna was wrapped up in a cloth. Кришна был замотан в ткань, пеленку. And the elderly lady said, can you show us the face of your child? Женщины сказали, ты можешь личико ребенка его показать нам? Mother Yashoda said yes. Яшода сказала, да. So she was about to take the baby, and then the nurse came forward and said, no. Она хотела снять пеленку с лица, тут же нянька подошла, стала там сказать, нет. Датри. The midwife. Акушерка. Said no. She said no one can see the face until I get my dakshina. Здрасте, лицо показать. Вначале мне. The child. Заплатите за мои услуги дакшина, потом уже тут смотрины устраивайте. So then, yes, of course, and they started to take off their necklaces to give to the datri, the nurse. But she said no. I want from Yashoda. И все женщины тут же стали, конечно, дакшину стали снимать с себя, там ожерелье, кольца, а датри это акушерка сказала, нет, Яшода должна мне заплатить. Uh-huh. Я Яшода хочу от нее получить. Яшода said, yes, I'll give later. Яшода сказала, да я позже тебе заплачу. The datri said, the nurse said, no. Акушерка give сказала, directly now. Those who say, yes, I'll give you later, they never give. Акушерка, слышали мы уже позже. Те, кто вот много обещает, никогда не дают ничего. Давай плати сейчас. Dakshina has to be given on the spot. Дакшину сразу надо отдавать. Моментально. So then, Mother Yashoda, she got some necklaces and she gave to Yashoda там набрала ожерелье и отдала акушерке. So then the Datri, she accepted those necklaces. Datri приняла вот эту дакшину. But then she took her own necklace off. А потом она сама с себя сняла ожерелье. She said, I am also the mother of this child. Сказала, я тоже мама этого ребенка. And she threw her necklace out of the window. И выбросила из окна это ожерелье просто. Just see the nature of prema in Braja. То есть вот эта сила премы во Враже. The mother has to give, but the nurses have. She has such abhiman. This is my child. То есть это долг матери дать, одарить других в честь рождения своего сына. Мамата атишаянкитаха. Prema means intense mamata possessiveness. Но даже у этой акушерки абиман того, что я мама Кришны, она тоже вот свое ожерелье кому-то там в толпу бросила из окна. So in ecstasy she said, I am also, because Dai Mata, according to the scriptures, the nurse is also a mother. She said, I am also the mother, and she threw the necklace out of the window, and the crowds of people they were catching. То есть шастра говорит, что нянечка это тоже мать, и поэтому она так бросила из окна, говорит, я тоже его мама, и толпа стала там прыгать, ловить это ожерелье. So then, it was time for all the ladies to celebrate. Наступило время женщинам праздновать. So all the ladies, they put the gangata over their heads. Они снова набросили на лица вуали. And they began to dance. И заплясали. And all the ladies were in the middle dancing, and the men were around the outside. Женщины танцевали внутри, то есть по центру, а мужчины стояли вокруг. And they were throwing yogurt and butter at each other. И друг другу они бросали масло, йогурт. And smearing it very lovingly on each other's faces. И с любовью бережно так на лицо мазали друг другу масло, йогурт. All were singing and dancing. Jio shamala la, jio shamala la. Yeah, yeah, yeah.
dancing. И все плясали. Gopis are dancing in the middle. Гопи танцевали в центре. And the way they're dancing, they're illustrating all the different aspects of their gopa life. И своими танцами они отражают разные составляющие своей пастушечьей жизни. If you're a gopi, then what you have to do? Чем занята пастушка? Sometimes you have to water the flowers. Иногда приходится поливать цветы. So they were dancing like this and watering the flowers. Вот они поливали цветы и танцевали так. Sometimes you have to cross the Jamuna in a boat. Иногда надо пересекать Ямуну в лодке. So they were rowing like this. Sometimes you have to thresh the rice paddy. Иногда надо лущить рис. Like this. And everything you have to do according to the seasons. Но все надо делать уместно, соответствуя временам года. Because you have to watch very carefully when the sun is rising and the moon is rising. Надо следить за восходом луны и солнца. Солнце. The sun rises and then the moon rises. Луна всходит, солнце всходит. Like this. Луна, солнце. Sometimes you have to plow the field. Иногда приходится пропалывать поле. Mm-hmm. So in this way, they were, ladies in the middle are dancing, and on the outside, when the men see what the ladies are doing, then the men also imitate the dancing of the ladies. То есть женщины задают тон, а мужчины им уже там подыгрывают, что они там гребут, они тоже гребут. Krishna Govinda Govinda Gopala. Dancing and the men were on the outside. Женщины были в центре внимания, они пели, танцевали, мужчины стояли там в сторонке. But then one of the gopas, he said, we should also dance in the middle. Кто-то из пастухов сказал, when is it our turn to lead the dancing? Так, когда наша очередь уже там блеснуть в центре нашим танцем? Another one said, wait. It will not be appropriate if we dance first. Nanda Baba, now he has a son, he should dance first, then we can dance. Так, другой сказал, так, ты подожди, охлади свой пыл, нехорошо будет, если мы полезем первыми танцевать. Пусть Нанда Баба, он отец, пусть он первым танцует, мы к нему присоединимся. But Nanda Maharaj was somewhere else taking care of some guests. Но Нанда Махарадж там не было рядом с ними, он где-то там с гостями разговаривал. So the gopis, they sent one messenger. И пастухи послали за Нанда Бабой кого-то. Oh, Nanda Baba, come and see how beautiful the dancing is, you should also come and dance. То есть они попросили кого-то призвать Нанда Бабу, сказать, ты глянь, как красиво все танцуют, присоединяйся к танцам. So Nanda Maharaj is very full of enthusiasm, but he has some gravity. Nanda Maharaj. Gambir. Он, конечно, был счастлив в этот день, но все же он по природе такой строгий. No. Серьезно. Let them dance. Тут я не буду. I will not dance.
Я танцевать не буду, пусть гости танцуют. He was thinking, if I go there and dance, then people will criticize me. Он подумал, странно будет, если я пойду там начну плясать, люди начнут меня критиковать. They'll make jokes, they'll say, oh, does he think he's the only person in the world to ever have a son? Начнут меня высмеивать, сказать, да что он себе возомнил, что у него единственного сын родился в мире, что ли? So that messenger came back to where the dancing was going on. He said, I tried to bring him, but he won't come. И когда пастух, который пытался там зазвать Нанда Бабу на танцевальную площадку, вернулся обратно к пастухам, сказал, я пытался его убедить, он отказался. So then, one person, clever person said, you leave this up to me. Кто-то из разумных пастухов сказал, так, давай я. So then he went to where Nanda Maharaj was. Предоставьте мне это сделать. Он пошел, нашел Нанду Махараджа. And he says, oh, Nanda Maharaj, your elder brother Upananda is there in the courtyard and he's looking for you, he's calling you, please come. Он сказал, твой старший брат Упананда пришел, ищет тебя там, он во дворе стоит. So then Nanda Maharaj quickly came there to the courtyard where everyone was dancing. Чуть ли не бегом Нанда Махарадж пошел туда, где этот был. And very seriously, he stood there looking around. Where is Upananda? И с серьезным выражением лица он сквозь толпу смотрел, выискивая своего брата Упананду. Then one gopa snuck up behind him with a big silver pitcher of milk and poured it over his head. И кто-то из пастухов подкрался сзади с кувшином полным молока и налил ему там сзади на голову это молоко. Nanda Maharaj was now drenched in milk. He said, "What are you doing? What are you doing?" Нанда Махарадж стоял весь насквозь промокший, это молоко стекало с него. Сказал, "Да что ты делаешь?" That gopa said, "Dudan nahau, putan palau." That means take a shower in milk and celebrate the birth of your son. А пастух на это сказал, омойся в молоке и празднуй рождение сына. So then Nanda Baba, he was soaking wet, there was nothing to lose, then he started to dance. Nanda Baba думал, ну терять уже нечего, стою весь облитый молоком. Krishna Govinda, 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 Nandagan was drowning in the Vatsalya Ras love for baby Krishna. Таким образом, весь Нандагаон был затоплен Vatsalya Rasa и родительской любовью к маленькому Кришне. So just now, very soon, the moment is coming of Krishna's appearance. Скоро уже наступит момент явления Кришны. So we're inviting everyone, please come and observe the Abhishek ceremony of Krishna. Сейчас мы начнем церемонию Абишеки, омовения Кришны. Мы приглашаем всех принять участие в этом омовении Кришны. And you can also participate in the Abhishek. Вы тоже все можете по очереди участвовать. So, some kirtaneers can be this side. Киртанисты могут тут with instruments находиться с инструментами и гармошкой. And sing bhajans while the Abhishek is going on. Киртан должен пройти, пока идет Абишека. Then, after the Abhishek, Radha Krishna will dress, decorated, and a bhog offering will be made. После Абишеки Раду Кришну там высушат, переоденут новую одежду и предложат богу. And then, exactly at midnight, ровно в полночь, there will be the darshan of Sri Krishna. Мы получим даршан Шри Кришны and the arti. И арати.
And then Mahaprasad will be served to почтите, all of you have been very faithfully following this fast today. Вы все постились сегодня. Vrindavan Vihalala Ki. Yeah! Yeah!